Пространство гордости за свою страну и людей, которые в ней живут. Аналогов ему в мире нет. Здесь работает постоянная экспозиция «Путешествие по России». Это наглядная демонстрация достижений нашей страны в прошлом и настоящем. С момента открытия Национального центра в ноябре 2024 года прошло более 10 выставок. Мы сотрудничаем с лучшими производителями страны. В универмаге «Россия» можно найти продукцию, созданную руками и сердцем. В гастрономических рядах представлены кухни народов России. Через вкус можно многое узнать о стране, ее традициях и культуре. Национальный центр – это сотни культурных, образовательных, деловых и международных событий, важных для всего мира. Мы соединяем сердца на первом, единственном в мире свадебном фестивале. Это бережное сохранение традиционных семейных ценностей. Мы бережно храним память о подвигах героев и объединяем людей со всех уголков России, создавая живую связь прошлого, настоящего и будущего. Особое внимание уделяем молодежи и развитию их профессиональных навыков. В школах юного экскурсовода и журналиста мы признаемся в любви к родине. В 2029 году откроется новое здание Национального центра в Москве.
прозвучала прелюдия номер 5 Сергея Рахманинова в исполнении юного и очень талантливого российского пианиста Ильи Папаяна, лауреата международного конкурса имени Петра Ильича Чайковского в номинации фортепиано, лауреата международного конкурса пианистов, композиторов и дирижеров имени Сергея Рахманинова. Спасибо, Илья. Браво! Неспроста Илья исполнил именно прелюд Сергея Васильевича Рахманинова, потому что до сих пор считается, что именно он был самым талантливым выпускником Московской консерватории. И не зря Петр Ильич Чайковский помогал продвигать 19-летнего композитора. Ну, а Илья, так же, как и вы, благодаря своему гигантскому титаническому трудолюбию сегодня покоряет лучшие сцены нашей страны. Спасибо огромное, Илья. Провожаем вас аплодисментами. Еще раз спасибо за прекрасное исполнение. Ну и, наконец, вот уже 9-й сезон Олимпиада студентов «Я профессионал» подтверждает свое звание настоящих классиков по запуску шедевральных кадров для самых разных областей, развивающих экономику России. И сегодня на этой сцене каждый из этих шедевров получит свою заслуженную медаль, а кто-то даже не одну. Ну а мы, директор Ассоциации организаторов студенческих олимпиад «Я профессионал» Валерия Косомара и директор департамента факультет журналистики Уральского федерального университета Алексей Фаюстов станем вашими проводниками, вашими ведущими в мир молодых профессионалов. Мы приветствуем всех, кто сейчас сидит в этом зале, и тех, кто смотрит нас онлайн, и объявляем церемонию награждения золотых медалистов и лидеров сообщества 9-го сезона Всероссийской Олимпиады студентов «Я профессионал» открытой! Ура! Я приглашаю на сцену для приветственного слова и вручения наград Алексея Жарича, заместитель начальника управления президента Российской Федерации по общественным проектам Жарич Алексей Вячеславович. Добрый день, уважаемые друзья. Позвольте мне вначале выполнить поручение и зачитать приветствие первого заместителя руководителя администрации президента Российской Федерации Сергея Владимировича Кириенко. Уважаемые друзья, поздравляю всех участников Всероссийской Олимпиады студентов «Я профессионал». Вне зависимости от результатов вы уже заявили о себе, рискнули, состязались с лучшими сверстниками, а значит уже получили опыт, который сделает вас еще сильнее. Золотые медалисты Олимпиады «Я профессионал» составят интеллектуальный, кадровый резерв нашей страны. Не сомневаюсь, сидеть на скамейке запасных вам не придется, потому что яркие таланты, новые лидеры прорывных проектов России нужны прямо сейчас. В технологиях и цифровой сфере, в гуманитарных и точных науках, в творчестве и креативных индустриях, в энергетике и промышленности, в дипломатии многополярного мира и в социальной сфере везде нужны молодые люди с новыми, прогрессивными, уникальными идеями. Вы уже стали лидерами в учебе, вы обязательно станете лидерами в профессии, а вместе с вами лидером будет и наша страна, Россия. Поздравляю вас, и пусть все ваши планы обязательно сбудутся. Сергей Владимирович Кириенко. Алексей, спасибо и большое. Позвольте от себя пару слов добавить. Я просто освобожу вам руки, они вам сейчас очень понадобятся. Да, и хотел бы, конечно, добавить пару слов от себя. Ну, вы знаете, мы сейчас подводим итоги школьных экзаменов ЕГЭ и видим, насколько потрясающе наши ребята сдали экзамены, и, конечно, там невероятные 500 баллов девочек, и по сравнению с прошлыми годами ребята сдают все лучше и лучше. Вот. И то, что мы видим, происходит в студенческой среде, то же самое. У нас появляются постоянно, каждый год, новые, уникальные, интересные ребята, которые точно уже состоялись как профессионалы, и мы уверены, прямо в самом недалеком будущем, когда вы пойдете работать в различные сферы
в различные отрасли экономики нашей страны, науки и так далее, вы точно будете двигать ее вперед. Поэтому, вы знаете, это самый лучший ответ на все вызовы. Самый лучший ответ – это люди, молодые люди, которыми уже сейчас мы гордимся и которыми будем гордиться совсем скоро. И именно поэтому сегодняшняя церемония проходит в Национальном центре «Россия», который создан президентом именно для того, чтобы формировать образ сегодняшней эпохи, для того, чтобы гордиться достижениями нашей страны, а самое главное – людьми, которые делают эти достижения, несмотря ни на что, несмотря ни на какие вызовы и турбулентности, происходящие в мире. Я очень рад и горжусь, что нахожусь с вами в одном зале и с удовольствием вручу награды тем, кому мне доверят. Спасибо большое. Но перед тем, как мы начнем вручать первые награды, хочу запустить внутренний мотор и темп. Нас очень много, слов добрых очень много, поэтому все сейчас сделаем модно, молодежно, драйвово и быстро. И стильно еще добавляю. И стильно, да. Да, Алексей Вячеславович, спасибо огромное. Приступаем к церемонии награждения. И на сцену приглашается двукратный золотой медалист по направлениям: Российская Арктика, территория профессионалов, и строительство, студент Российского университета дружбы народов Серафим Загородний. Серафим в полной мере ощутил, что я профессионал больше, чем Олимпиада. Это образ и стиль жизни, который он выбрал для себя, как и многие из вас. Он с нами уже 6-й год, прошел, кажется, все ступени. Призер, победитель, бронза, серебро, золото и, наконец, 2 золота сразу в 2 направлениях. Дальше больше. Поздравляем! Анна Кузьмина, двукратный золотой медалист по направлению классный руководитель и педагогическое образование дошкольное, студентка Московского городского педагогического университета. На счету у Анны большое количество выступлений, научных конференций и публикаций в профильных журналах. При этом в финале Олимпиады в направлении педагогическое образование Анна покорила всех, выступая в образе старухи Шапокляк. А в направлении классный руководитель она с коллегами разыграла целую сцену про игру в Бравл Старс. Аплодисменты. На сцену приглашается Вячеслав Лучкин, двукратный золотой медалист. Безопасность информационных систем и технологий критически важных объектов. Еще одно направление — информационная и кибербезопасность. Студент Высшей школы экономики. Я приглашаю двукратного золотого медалиста в направлениях туризм и экономика. Студент Высшей школы экономики Лука Логинов. Лука с нами 6-го сезона. Очень амбициозен. Каждый год он забирал по 1 медали разного уровня, а в этом собрал целых 4. Помимо двойного золота, у него бронза в направлениях продуктовый менеджмент в цифровом бизнесе и экономическая и корпоративная безопасность. А еще у нас есть те, кто вне конкурсных состязаний творят свои вдохновляющие истории. Это наши лидеры сообщества. И я приглашаю на сцену Роберта Егупова, заведующий отделением рентген-хирургии в онкологическом диспансере Волгограда. Роберт – соавтор метода диагностики и предотвращения осложнений у пациентов, подвергшихся рентген-хирургическому лечению. А еще внедрил новый метод в регионе по заморозке опухоли. Еще один наш лидер – Екатерина Потехина создала проект «Это я» – личные фотоистории для умственно отсталых детей, которые живут в детском доме-интернате. Каждому ребенку создают фотоальбом с их фото, который помогает ребятам научиться различать свои эмоции, обрести свою уникальность и ощутить самоценность. Благодарим ребят, Спасибо поздравляем. большое, Алексей. И для напутственного слова и вручения наград следующим мультимедалистам приглашаю на сцену близкого и родного Олимпиаде человека, президента Российского союза промышленников и предпринимателей, заместителя главы Совета ассоциации «Я профессионал» Александра Николаевича Шохина. Я здесь выступаю главным заинтересантом. Дело в том, что я уже многие годы возглавляю Российский союз промышленников и предпринимателей. Это ведущее объединение работодателей, которое ждет вас, не в нашу организацию, а в организации члены РСПП.
И не случайно многие ведущие компании, индустриальные партнеры Олимпиады, они одновременно и членами РСПП являются, и количество этих компаний все время растет. Оно уже измеряется сотнями, и каждый год прибавление на десятки, если не на сотни. Мы заинтересованы не только в золотых медалистах, тем более дважды или трижды золотых медалистах, мы заинтересованы во всех тех ребятах, которые прошли через горнило справедливой, но жесткой конкуренции, показали хорошие результаты. И результаты не просто академические, а прикладные. И эти прикладные результаты как раз то, в чем заинтересованы ведущие российские компании, банки, различного рода организаций самых разных отраслей. Не случайно вот эти практикоориентированные задания, которые вам пришлось решать, задачи эти, они составлялись с непосредственным участием ведущих российских работодателей. Важно и то, что за годы Олимпиады несколько сот тысяч, более 300 тысяч ребят прошло через механизм такой карьерной навигации и получило возможность узнать очень многое о будущих своих рабочих местах, организациях, в которых они хотели бы работать, а более 100 тысяч участников Олимпиады даже получили эти возможности работать в организациях, ведущих организациях страны. Поэтому хотелось бы, чтобы вы не только опираясь на желание сделать карьеру и найти любимое место работы и проявить себя там, но и попав на эти рабочие места, вы оставались же столь креативными, столь же напористыми и решали те сложнейшие задачи, с которыми сталкивается и не только страна в области экономики, и технологического развития, решения многих социальных проблем, но выходили и на мировой уровень. Ну и учитывая, что сегодня вспомнили, что одна выпускница школы получила 500 баллов по ЕГЭ, то есть 5 раз по 100, я хотел бы, чтобы мы, может быть, в следующих циклах нашей Олимпиады уже и по 5 медалей золотых видели на груди наших победителей. Удачи вам! Спасибо большое, Александр Николаевич, за добрые пожелания. Продолжим церемонию награждения. На сцену приглашается Марина Каучакова, трехкратная золотая медалистка по направлениям авиастроения, материаловедения и технологии материалов, разработка беспилотных воздушных судов. Это студентка Казанского национального исследовательского технического университета имени Туполева. Эта хрупкая девушка уже 3-й год в нашей Олимпиаде с виртуозной легкостью справляется с направлениями, связанными со сложными технологическими решениями. А еще она занимается единоборствами и выступает на научно-практических конференциях. Браво, Марина! Марина, я вас попрошу остаться на сцене. Марина, не убегайте, оставайтесь на сцене. И я приглашаю Георгия Скуфинского, двукратный золотой медалист по направлениям авиастроение, разработка беспилотных воздушных судов, студент Московского авиационного института. 3-й год Григорий мощно и красиво расправляет свои крылья в направлениях, связанных с полетом. В его арсенале уже были бронза и серебро, а теперь добавились 2 золота. На сцену приглашается Владимир Мирошниченко, двукратный золотой медалист по направлениям зеленая металлургия и металлургия, студент Национально-исследовательского университета ИТМО. Олимпиада для Владимира стала стимулом изучать смежные области промышленности. Становился призером и победителем студенческих командных инженерных чемпионатов, организованных промышленными компаниями «Сибур», «Еврохим», «Газпром». С особым интересом он следит за достижениями наших компаний в сфере цифровизации, обеспечения безопасности и бережливого производства. А теперь, пожалуйста, немножечко шаг вперед и сделаем красивое групповое фото. Александр Николаевич, вставайте в серединочку. Вот. И была где-то на том фланге хорошая группа поддержки. Вы можете еще раз так же... Вот, да. Это приветствуется сегодня. Спасибо огромное. Спасибо, поздравляем. Сегодня много добрых слов прозвучит. И хочу зачитать поздравления, которые мы получили из Минстроя. Золотым медалистом
Золотым медалистом 9-го сезона Всероссийской олимпиады студентов «Я профессионал». От имени Министерства строительства и жилищно-коммунального хозяйства Российской Федерации и от себя лично поздравляю золотых медалистов 9-го сезона Всероссийской олимпиады студентов «Я профессионал» с заслуженной победой. По итогам прохождения практикоориентированных этапов состязаний участники продемонстрировали высокий уровень владения профессиональными компетенциями, способность к системному мышлению, принятию нестандартных решений и работе с прикладным отраслевыми задачами. Достигнутые успехи являются весомым вкладом в реализацию задач национального проекта «Молодежь и дети» и укрепление кадрового суверенитета страны, а также служат примером для студентов, определяющих свою профессиональную траекторию. Поздравляю медалистов с заслуженным признанием. Желаю сохранить профессиональный настрой, ориентироваться на решение амбициозных задач и последовательно развивать полученные компетенции. Уверен, что знания, энергия и целеустремленность победителей будут направлены на благо России. Министр Файзуллин. Для приветственного слова и награждения следующих медалистов мы приглашаем на сцену заместителя министра науки и высшего образования Российской Федерации Ольгу Петрову. Добрый день, дорогие друзья, дорогие наши ребята, медалисты, финалисты. Для меня большая честь присутствовать сегодня здесь, в очередной год на награждение победителей Олимпиады «Я профессионал». И я хочу сказать огромные слова благодарности всем, кто делает эту Олимпиаду, потому что я профессионал. Это то Вселенная, да, как мы уже говорим, это то сообщество, которое помогает нам в системе высшего образования находить ребят, которые талантливые, которые хотят двигаться, которые готовы решать нестандартные задачи. И, конечно, огромные слова благодарности всем работодателям, которые дают нам эти задачи, потому что иначе было бы сложно найти таких прекрасных ребят. Я желаю вам, ребята, удачи. Не останавливайтесь на достигнутом. Как мы понимаем, количество медалей на груди несчетно, может быть и 5, и 6. Уже Александр Николаевич поставил, что следующие 5 должно быть, надо кого-то нам искать, кто такой будет талантливый. Но 3, те, у которых 3, мне кажется, можно просто дальше двигаться. Поэтому развивайтесь, а наша страна, наше предприятие, конечно, создает все возможности, чтобы вы дальше, выйдя из стен университета, продолжали решать задачи и иногда делать невозможное возможным, но всегда знать, что Россия — страна колоссальных возможностей. Спасибо. Спасибо большое, Ольга Викторовна. Переходим к почетной миссии. На сцену приглашается Семен Кулешов, двукратный золотой медалист по направлению математика и математическое моделирование, студент Московского физико-технического института. Семен уже 3-й год с нами. Упорство в достижении цели ему не занимать. Не зря на работе его называют жестким олимпиадником. Он улучшил прошлогодний результат бронза плюс золото на золото плюс золото. И в очередной раз доказал себе, что никогда не надо сдаваться и делать все на максимум. А свою победу он посвящает невесте и верит, что победа далеко не последняя. Семен, не уходите. И я приглашаю на сцену Никиту Иващенко, двукратный золотой медалист по направлениям бизнес-информатика и программная инженерия, студент Высшей школы экономики. Пришел, увидел, победил. Впервые зашел в Олимпиаду и сразу 2 золота. Никита благодарен своему университету, благодарит Высшую школу экономики за вдохновение и волю к победе. А еще он считает, что полезно смотреть на инженерные процессы с точки зрения академического менеджмента и планирует использовать свою победу для поступления в аспирантуру на менеджмент. На сцену приглашается Наталья Зуевская. Победитель в направлении государственное и муниципальное управление, студентка Московского городского педагогического университета. Для Натальи Олимпиада «Я профессионал» стала подтверждением ее экспертизы на всероссийском уровне. Но уникальность Натальи состоит в том, что Олимпиаду она проходила вместе со своими сыновьями Сергеем и Николаем. А Николай даже стал призером в этом же направлении. Отличная семейная традиция побеждать вместе. Анастасия Пикалова. Психология и инклюзии, студентка Московского городского педагогического университета. Анастасия участвует в Олимпиаде впервые и не ожидала, что выйдет в финал. В итоге ей удалось представить свой проект, который тут же предложили реализовать на ее работе. На сцену приглашается Дарья Слюсарева, победительница в направлении спорт и физическая культура, спортивный тренер, студентка Российского университета спорта.
Для Дарьи во время Олимпиады случилась магия чисел. Она впервые принимает участие, пошла первой тянуть кейс, попала на первую локацию, проводила одну тренировку и стала первой. Теперь совместное фото. Ольга Викторовна в серединочку. Спасибо огромное. Провожаем аплодисментами со сцены. Ребят, Ольга Викторовна, благодарим вас за поддержку Олимпиады и за участие в церемонии. Дорогие друзья, нам особенно приятно, что поздравить вас, дорогие медалисты, и сказать важные напутственные слова хотят даже те, кто, к сожалению, лично сегодня не смог присутствовать на празднике вашего триумфа. На экране приветствие от руководителя Федерального агентства по делам молодежи Росмолодежь Григория Гурова. Добрый день, друзья! Поздравляю вас с получением высшей награды Олимпиады «Я профессионал» – золотой медали. Своим трудом, целеустремленностью и желанием узнать новое вы доказали, что будущее в надежных руках настоящих молодых профессионалов. Для того, чтобы ваши самые смелые мечты и стремления выходили за рамки простых обсуждений, в рамках нацпроекта «Молодежь и дети» мы создаем инфраструктуру, предлагаем меры поддержки инициатив, приглашаем участвовать в образовательных программах. И Олимпиада «Я профессионал» – один из таких проектов. Благодаря ему мы узнаем о ваших талантах. В 9-м сезоне заявки на участие подали более 215 тысяч человек. И вы среди тех, кто хочет жить и создавать в России, получать навыки и приносить пользу обществу. Вы уже создаете свои проекты, побеждаете в грантовых конкурсах, занимаетесь добровольчеством. Вы вдохновляете своим примером не только своих сверстников, но и взрослых. Олимпиада давно вышла за пределы России. Иностранные студенты выбирают этот проект, потому что он дает полезные навыки и карьерные возможности в России. Наши золотые медалисты представляют зарубежные государства, Армения, Узбекистан, и активно участвуют в международных форумах и сами становятся послами российского образования. Друзья, вы уже доказали, что вы лучшие. Теперь используйте все возможности, которые открываются перед вами. И самое главное, помогайте другим. Желаю вам успехов. Ну а мы переходим к следующему блоку направлений. В рамках Олимпиады АО «Альфа-Банк» организует финалы своих направлений. В яркие очные форумы с реальными бизнес-кейсами, экспертами и погружением в среду банков, что особенно ценят участники. Для приветственного слова и награждения приглашаем на эту сцену заместителя председателя правления HR-директора «Альфа-Банка» Марата Исмагулова. Ребят, всем привет! Вот всегда мне радостно находиться здесь, потому что вот на вас смотришь, вы все молодые, умные, красивые, свободные, волнуетесь, вообще тут любо-дорого посмотреть. Мы уже несколько лет работаем и взаимодействуем с нашими партнерами «Я профессионал», и в этом году у нас целых 3 трека. Это проектный менеджмент, это управление цифровым продуктом и искусственный интеллект. И я горжусь тем, что все наши треки набрали более 50 тысяч регистраций. А искусственный интеллект, тема сейчас очень такая горячая, вошли в топ-3 по регистрациям вообще в целом по всему конкурсу. Все, что мы делали на этих треках, все кейсы, все финалы, они происходили на реальных кейсах Альфа-банка. Финалы проходили непосредственно в Альфа-банке с экскурсиями. Ребята смотрели наши самые последние технологии, которые мы разрабатываем и к которым у нас есть доступ. Мы рады, что у нас есть прекрасные победители, и давайте приступим тогда к награждению. Александр Воронин. Следующий медалист получает сразу 3 награды в самых разных направлениях. Серебро в бизнес-информатике, серебро в журналистике и золото в управлении цифровым продуктом. Александр с Олимпиады уже 4-й год. Это очень помогло ему в образовательной и академической траектории. А 3 медали этого сезона стали для него подтверждением того, что при правильной самоорганизации можно успешно совмещать даже очень разные направления. Можно сказать, что сбылась мечта не просто дойти до финала, а показать высокий результат сразу в нескольких треках. Следующий мультимедалист Анастасия Строкова завоевала бронзу в направлении бизнес-информатика и золото в проектном менеджменте. Студентка Высшей школы экономики.
Анастасия также с Олимпиадой уже 4-й год и взяла отсюда максимум из возможного. Приятным бонусом стало то, что она ни разу не писала вступительные экзамены. Участие в Олимпиаде «Я профессионал» позволяло выиграть конкурс на раннее поступление и не переживать о рейтинговых списках. Приглашаю на сцену Алевтину Булыгину. Она заняла первое место, получает золото в направлении проектный менеджмент. Студентка президентской академии. В направлении искусственный интеллект медаль получает студент Московского физико-технического института Иван Волков. За 3 года Иван перепробовал самые разные направления, но золото ему принес именно искусственный интеллект. Приглашаю на сцену студента исследовательского Национально-исследовательского ядерного университета МИФИ Игоря Титаря, поскольку у него золото в направлении искусственный интеллект. Марат, пожалуйста, присоединись к ребятам, сделаем совместное фото. Улыбаемся. Давайте стильно, модно, молодежно, драйвово. А зал хлопает. Марат, я знаю, что ты можешь быть драйвовым. Драйвовым можешь быть. Драйвово фотографируйся. Драйвово. Вот. Я думаю, что мы должны ребят аплодисментами проводить в зал со сцены. Марата просим остаться. Да, Марат, пожалуйста, останься. А сейчас для приветственного Марат, слова. останься, пожалуйста. Да, вы оставайтесь, пожалуйста. Для приветственного слова и награждения в следующем блоке мы приглашаем ректора президентской академии Алексея Комиссарова. Мы не случайно попросили Марата остаться на сцене, поскольку одно из направлений, которым руководит президентская академия, поддерживается именно Альфа-банком. Добрый день, дорогие друзья. Я прежде всего поздравляю победителей 9-го сезона Олимпиады «Я профессионал». И здесь, конечно, собрались лучшие из лучших. Ну, а мы все, организаторы, гордимся, что имеем отношение к этой Олимпиаде. И президентская академия гордится тем, что мы действительно 2 направления поддерживаем. Одно из них уже традиционное – это государственное муниципальное управление. И здесь мы в этом году получили больше 15 тысяч заявок. Около 100 человек дошли до финала, 4 стали победителями. Ну, а второе направление, про которое было уже сказано, управление цифровым продуктом и инноватика, нам посчастливилось сделать с замечательным партнером, с Альфа-банком. И здесь были действительно реальные кейсы, реальные задачи. Мне кажется, это чрезвычайно важно, потому что сегодняшние выпускники должны не только знаниями хорошими обладать, но и умением решать реальные задачи, с которыми придется сталкиваться в дальнейшей жизни. Я горжусь также тем, что среди победителей Олимпиады «Я профессионал» 6 студентов президентской академии, они еще будут выходить на эту сцену. Ну и всем желаю новых побед, удачи и делать все для того, чтобы наша любимая страна была еще сильнее, еще лучше. Спасибо, поздравляю. На сцену приглашается Демид Сашнин, направление управления цифровым продуктом и инноватика. Студент Липецкого филиала президентской академии. Демид впервые принимает участие в Олимпиаде и так успешно. Победа в Олимпиаде, по его словам, значительно повысила шансы и на бюджетное обучение в вузах Москвы, и на трудоустройство продакт-менеджером в желанную компанию. В направлении психология золотые медали получили сразу 2 студентки президентской академии – Майя Мельничук и Арина Плескевич. По словам Арины, самым сложным оказалось доехать до Олимпиады. Пришлось сменить несколько видов транспорта, чтобы забежать в аудиторию за минуту до начала. Но этот забег окупился с лихвой. На сцену приглашается Михаил Лайков. Золотая медаль «Государственное и муниципальное управление». Студент президентской академии. Вне Олимпиады Михаил ведет активную проектную деятельность, направленную на формирование гражданской идентичности и правильных ценностей у молодежи. Публикует научные статьи на тему внутренней политики и политического управления. Поэтому вот уже 2-й год подряд Михаил уверенно забирает свое золото в выбранном направлении. Ну и чуть уступил Михаилу наш 2-кратный медалист. Студент президентской академии Илья Иващенко взял бронзу в направлении государственное и муниципальное управление и золото в направлении нефтегазовое дело.
Олимпиада «Я профессионал» стала для Ильи не только признанием профессиональных компетенций, но и важным шагом в развитии карьеры. Статус медалиста открыл дополнительные возможности для поступления в желаемую магистратуру многих вузов России и привлек внимание работодателей, в том числе ПАО «Газпромнефть», предложившего продолжить сотрудничество по индивидуальной траектории интеграции. Главное же для достижения для него уверенность в том, что его знания и навыки востребованы на уровне ведущих университетов и компаний страны. Ну и снова драйвовое фото. Я знаю, что Алексей Геннадьевич тоже умеет делать драйвовые фото. Драйвовое фото. Спасибо большое. Спасибо. Поздравляем вас. А сейчас важные слова, которые заряжают на успех от президента и председателя правления ПАО «Сбербанк России» Германа Оскаровича Грефа. Внимание на экран. Дорогие друзья, хочу поздравить вас с выдающимся результатом. И это не просто победа в Олимпиаде. Это знак того, что вы умеете выдерживать конкуренцию на самом высоком уровне. Сегодня наши знания очень быстро устаревают, но есть качества, которые становятся только ценнее. Способность соединять глубокую экспертизу с готовностью брать на себя ответственность за изменения. И именно ваше поколение будет определять, какой станет экономика, какими будут технологиями и каким будет среда жизни в ближайшие десятилетия. И важно не только создавать новое, но и правильно ставить цели. «Я профессионал» – это уже давно больше, чем просто Олимпиада. Это сообщество людей, которые готовы двигать страну вперед. И я желаю вам сохранить смелость, выбирать сложное, видеть возможности там, где все видят только ограничения. И никогда не теряйте интерес к будущему. Успехов! ПАО «Сбербанк России» с первого сезона проводит с Олимпиадой в осенние школы. Всего уже прошло 9 таких школ. После церемонии 5 медалистов получили от Сбербанков свои сертификаты на стажировку. Организаторы дадут по ним всю информацию в чате. На следующий блок награждений мы приглашаем на эту сцену заместителя министра экономического развития Российской Федерации Татьяну Илюшникову, начальника центра стажировок дирекции академических партнеров Сбера Евгению Рассказову и заместителя проректора, директора дирекции по стратегической работе с абитуриентами Высшей школы экономики Александра Чиповского. Пожалуйста, коллеги. Видите, у нас все под мужчин заточено, нам надо немножко девочкам пониже. На самом деле большая честь и большая радость сегодня приветствовать вас на площадке именно Национального центра России, потому что, знаете, вот для Министерства экономики работа с молодежью – это не просто какая-то рутинная задача, это наше будущее, это инвестиции в экономику. И именно от вас, от ваших идей, от ваших мыслей зависит то, какая Россия будет через 20-30 лет назад. Господи, вперед! Простите, я волнуюсь. Спасибо. И на самом деле очень важно, что на площадке формируется не просто сообщество между студентами, а уже действительно идет контакт и с работодателями, и с такими крупными компаниями, которые являются лидерами экономики сейчас. И вы знаете, в свое время участие в студенческом конкурсе стало стартом и для моей профессиональной карьеры, поэтому ничего не бойтесь и двигайтесь вперед, верьте в себя. Спасибо огромное. Да, добрый день, дорогие друзья. Очень радостно и волнительно выходить на эту сцену, чтобы поздравить лучших из лучших. Если позволите, я сделаю просто вот так. Да, поздравляю вас, дорогие друзья, дорогие победители, медалисты. И вот что хочется вам сказать. Я вообще в молодежи развиваю в бизнесе уже очень давно. Это направление, наверное, лет 15 или 17. И знаете, что самое ценное, что бизнес говорит о работе с молодежью? Это горящие глаза. Вот я, наверное, хотела бы вам пожелать из всего такого большого разнообразия того, что сейчас предлагают нашим студентам, выбрать по-настоящему то, на что у вас будет гореть глаза, загораться сердце,
И Сбер рядом, Сбер вам как раз в этом поможет. Мы предлагаем вам особые условия, сертификаты на стажировку в компанию с открытой датой. В любой момент приходите, мы вам поможем вдохновиться и зажечь свои сердца. Спасибо. Спасибо большое. Александр Андреевич, будьте добры. Последую вашему примеру. Поздравляю всех присутствующих здесь, особенно медалистов, с тем, что мы можем отметить выдающиеся достижения. Это действительно серьезный шаг в вашей жизни. Поздравляю вас. Безусловно, мы, Высшая школа экономики, с первого сезона участвуем в этом проекте и ценим его, понимаем, что он открывает широкие горизонты для молодежи нашей страны в двух крайне актуальных для вас сферах. В сфере образования и в сфере карьеры. А это уже фундамент вашей будущей жизни. Соответственно, хочется поздравить вас и пожелать вам следующего достижения, а именно сейчас идет летняя приемная кампания. Безусловно, мы, как и многие другие вузы, учитываем Олимпиаду «Я профессионал». Ежегодно более 100 человек поступает к нам на бюджетные места в магистратуру, например, по этой Олимпиаде. Так что до встречи в Высшей школе экономики. Спасибо, уважаемые партнеры. Переходим к церемонии. На сцену приглашается Владислав Кузнецов, победитель в направлении программирования и информационной технологии, студент Московского физико-технического института. Владислав продемонстрировал, что смелость города берет. Впервые на Олимпиаде за вечер перед финалом выучил базу SQL почти с нуля. До 6 утра готовил презентацию для защиты своих решений и защитил на золото. На сцену приглашается Дарья Дерябина. Направление экономическая и корпоративная безопасность. Студентка финансового университета при правительстве Российской Федерации. У Дарьи это тоже олимпиадная премьера. На многое не рассчитывала. Хотела просто познакомиться с интересными ребятами. Ну а в результате золотая медаль, которая поможет получить дополнительные баллы для поступления в магистратуру. Еще один победитель в направлении – студент Высшей школы экономики Илья Прокопчик. Он впервые решил попробовать свои силы в Олимпиаде «Я профессионал». Хотя послужной список за его плечами внушительный, более 10 научных публикаций, 6 научных работ на всероссийских международных конференциях, исследования на тему применения цифровых технологий и искусственного интеллекта в бизнес-процессах нефтегазовых компаний и проект единой аналитической системы в команде Губкинского университета. И это еще не все, а золотом Олимпиады будет еще больше. Поздравляем! На сцену приглашается Федор Грозовский. Направление урбанистика. Студент Высшей школы экономики. Федор ведет научную деятельность в области научно-технологического прогнозирования и в области вычислительных социальных наук, а также печатается в журналах, индексируемых в Web of Science и в других базах. Благодаря победе в Олимпиаде поступил в магистратуру без вступительных испытаний. В направлении дизайн золото забрал студент Высшей школы экономики Даниил Николаев. Даниил дважды штурмовал вершины Олимпа «Я профессионал», еще будучи бакалавром. Тогда, благодаря Олимпиаде, он познакомился с куратором, которому и пошел учиться дизайну. И вот он вернулся уже в треке магистратуры, чтобы взять свое заслуженное золото. Ну а сейчас мы начинаем раздавать золото за социологию, потому что в этом сезоне у нас целых 2 золотых медалистки. Приглашаю на сцену Марину Бердникову, студентка Санкт-Петербургского филиала Высшей школы экономики. И приглашаю на сцену Алину Мороз, студентку Высшей школы экономики. Праздничная фотография на память, драйвовая, как мы просим с Валерией. Весело, весело, улыбаемся. Самая драйвовая номинация, судя по всему. Поздравляем вас, друзья. Спасибо огромное. А мы продолжаем изучать темы транспортной техники. И для вручения наград в следующем блоке мы приглашаем на сцену Юлию Цветкову, директора по управлению персоналом государственной компании корпорации Ростех. Алькова Сергея Витальевича, проректора по учебной работе Московского государственного технического университета имени Баумана. Коллеги, пожалуйста, пройдите на сцену. Так, а Юлия Дмитриевна у нас в зале? Ну, пока Юлии Дмитриевны нету, пожалуйста, Сергей Витальевич.
Спасибо большое. Добрый день, друзья. Ребята, в первую очередь хочу сердечно поздравить вас с такой высокой наградой, золотой медалью этой Олимпиады. И, конечно, организаторов Олимпиады «Я профессионал» с тем, что 9-й сезон вы с достоинством несете эту честь. Через ваши руки за это время прошло более 1,5 миллиона человек. Более 30 тысяч ребят поступили в лучшие престижные вузы нашей страны. 4 тысячи студентов стали обладателями золотых медалей. И эта Олимпиада – это тот маленький шажок действительно во взрослую профессиональную жизнь, где на главный вопрос «Кто профессионал?» вы с честью можете ответить «Я профессионал». Поздравляю вас всех! Так, Юлия Дмитриевна у нас в зале. Все по сценарию. Пожалуйста, Юлия Дмитриевна, вам слово. Добрый день. Очень рада всех приветствовать. Огромное спасибо, что пригласили на такое прекрасное мероприятие. Для меня, правда, вот большая честь и большая радость в эпицентре рабочего дня оторваться и приехать для того, чтобы поздравить лучших. Когда встречаешься с вами и видишь ребят, видишь родителей, педагогов, наставников, то, конечно, сразу, если даже в какие-то моменты смыслы найти сложно в рутине и в наших тяжелых задачах, то вот в такие моменты смыслы сразу выходят на первый план, и ты понимаешь, ради чего мы все это делаем. Очень хочется, чтобы ребята, которые сегодня являются победителями, которые прошли уже через достаточно серьезные испытания, проявили себя, чтобы дальше вам становилось только интереснее, и вы четко понимали, ради чего все это было. Иногда какие-то инициативы понимаешь спустя некоторое время. Говорят, что лицом к лицу лица не увидать, большое видится на расстоянии. Ты участвуешь в каких-то инициативах, и только спустя какое-то время ты понимаешь, как складывается каждый пазл. И я вам искренне желаю, чтобы вот те результаты, которые у вас есть, чтобы вы их смогли умножать, преувеличивать и, самое главное, достигнуть тех целей, которые перед вами стоят. Может быть, кто-то уже знает, кем он хочет стать, и четко определился, куда будет поступать, где будет учиться, где будет работать. Кто-то только, скажем так, находится на этапе самоопределения. Не суть важно. Я искренне желаю, чтобы все это было вам во благо, и чтобы вот тот драйв, в хорошем смысле этого слова, который есть и у вас, и у ваших родителей, и у ваших наставников, чтобы он только приумножался. От всей души вас поздравляю. Я действительно хочу сказать, что Ростех, как один из крупнейших работодателей, мы, наверное, в сфере высоких технологий вообще крупнейший работодатель в России, 732 тысячи человек у нас работает. Мы очень ждем в своих рядах молодежь, и на инженеров-конструкторов, и в качестве молодых ученых. То есть развивать науку, технологии, делать вот тот самый технологический прорыв, который сегодня очень нужен нашей стране, технологический суверенитет. У нас, правда, сложно, но у нас очень интересно. 800 предприятий. Все практически отрасли представлены в Ростехе. Это и авиация, и двигателестроение, и боеприпасная отрасль, и машиностроение, и радиоэлектроника, и медицинское приборостроение, и фарма. Чего у нас только нету. Поэтому я буду очень рада, если... Не обязательно все, конечно, потому что у нас сегодня много работодателей, и хочется, чтобы всем хватило действительно талантливых, ценных, мотивированных кадров. Но если кто-то из вас сделает свой выбор в пользу государственной корпорации Ростех и наших вузов-партнеров, мы будем очень рады, мы вас очень ждем в наших рядах. Ребят, еще раз поздравляю, правда, молодцы. И повторюсь, что если еще пока с самоопределением вопросы, это абсолютно нормально, все не зря. Поздравляю вас. Спасибо, уважаемые партнеры. Переходим к церемонии. Направление авиастроения. В нем победила студентка Надежда Кабанцова. Она представляет Новосибирский государственный технический университет. Надежда третий раз залетает в направление авиастроения. В первый час финала она даже думала сдаться, но потом собралась и выдала блестящий результат, который принес ей первое долгожданное золото.
В направлении освоения космоса золото получает студент Московского государственного технического университета имени Баумана Егор Томских. Для Егора это уже вторая золотая медаль за 3 года в этом направлении, и он не собирается останавливаться на достигнутом. С полученными преференциями он будет штурмовать желанную аспирантуру. На сцену приглашается Алексей Дюков, победитель направлений вооружение и военная техника, студент Московского государственного технического университета имени Баумана. Алексей впервые участвует в Олимпиаде и сразу взял золото. Он очень серьезный молодой человек, который активно занимается серьезными исследованиями в области вооружения. Совместное фото. Юлия Дмитриевна, в серединочку давайте. Спасибо большое. А мы переходим к следующему блоку. Уже в первом сезоне Олимпиады ПАО «Корпоративный центр X5» запустили с ИТМО новое направление. Продуктовый менеджмент в цифровом бизнесе собрал более 10 тысяч регистраций, а финал проходил как практический форум с реальным кейсом от «Перекрестка». В этом сезоне X5 тоже подготовили подарки – денежные сертификаты в торговую сеть. На сцене подарки выдавать не будем, но потом все получите. Мы приглашаем на сцену тех, кто будет вручать медали нашим победителям. Директор по работе с молодежью и учебными заведениями «Корпоративный центр X5» Ксения Марданова. Сегодня много говорили о том, что здесь у кого-то случился первый раз, кто-то первый раз принял участие в Олимпиаде, кто-то первый раз выиграл медаль. У нас сегодня тоже первый раз на самом-то деле, потому что мы в этом году впервые стали партнерами замечательной Олимпиады «Я профессионал». И действительно огромное количество заявок. Спасибо вам большое всем за смелость, за то, что не побоялись принять участие, за то, что попробовали что-то новое. Отдельно хочу сказать большое спасибо партнерам. У меня тут личная, наверное, история, потому что я тесно связана с обоими партнерами. Когда-то я была частью команды «Я профессионал» и частью университета ИТМО. Спасибо большое, коллеги, за то, что помогаете нам действительно находить и развивать лучших ребят в этой стране. Ну и спасибо еще раз вам, потому что я точно знаю, что сегодня это не результат и не конец, а только новое начало. Поэтому спасибо и поздравляю. На сцену приглашается София Асланян. Золотая медаль в направлении продуктовый менеджмент в цифровом бизнесе. Студентка Высшей школы экономики. София очень настойчивая и целеустремленная девушка, которая принимает активное участие в самых разнообразных соревнованиях, исследует, как влиять на эмоции людей через интерфейсы, и чуть было не пропустила информацию о своей победе, потому что даже не думала, что сможет взять золото. В этом же направлении победила еще одна студентка Высшей школы экономики Людмила Манохина. Олимпиада помогла Людмиле собрать воедино знания в сфере финансов, менеджмента и экономики, а также навыки, полученные на кейс-чемпионатах, и применить их на практике. Живое общение с финалистами дало не только идеи, но и уверенность в выбранном пути. Спасибо большое. Но в следующем блоке участников тоже ждут подарки. Эти подарки можно будет получить после церемонии. А сейчас мы вместе встречаем людей, которые будут вручать эти медали. Заместитель директора Департамента образования и кадровой политики Минсельхоза России Александр Некрасов. Ректор Российского государственного аграрного университета имени Тимирязева Владимир Трухачев. Исполняющий обязанности ректора Воронежского государственного аграрного университета Анна Воронина. Проректор по международному сотрудничеству, профориентационной работе Ставропольского государственного аграрного университета Владимир Самойленко. Заместитель начальника отдела продаж акционерного общества фирма «Август» Юлия Бабак, заместитель председателя правления Россельхозбанка Ольга Антонова, директор по персоналу РСХБ страхования Дарья Гребельник, сопредседатель Российского союза сельской молодежи Светлана Коровина.
Добрый день, дорогие друзья! Сегодня мы здесь приветствуем всех тех, кто на федеральном уровне доказал свой профессионализм. Ведь победители Олимпиады «Я профессионал» — это те люди, которые уже сейчас готовы к решению неординарных и масштабных задач, в том числе по нашему агронаправлению. Россельхозбанк с 2019 года активно сотрудничает с Олимпиадой. И с этого момента уже более 30 специалистов прошли у нас стажировку. Мы очень заинтересованы в таких талантливых, амбициозных, молодых специалистов, которые очень хорошо знают свое дело и готовы дальше развиваться. Желаю вам не останавливаться на достигнутом, двигаться дальше и двигать дальше индустрию. Ждем вас в числе наших стипендиатов, амбассадоров, ну и, конечно же, будущих коллег. С победой вас! Уважаемые друзья, будучи представителем аграрного университета, я являюсь активным сторонником подобных мероприятий, олимпиад, конкурсов, которые дают нашим прекрасным детям огромные возможности для самореализации. И вы знаете, я очень люблю наблюдать, как наши прекрасные ребята творят, как они работают. И вот в ходе моих наблюдений меня вдохновляет одна особенность. Это то, что у ребят нет ограничений. Когда мы становимся взрослыми, у нас очень много ограничений, очень много барьеров возникает, а у них этих барьеров нет. Поэтому, дорогие мои ребята, дорогие наши прекрасные дети, творите, дерзайте, не ограничивайте себя ни в чем, а мы вас всегда поддержим. Дорогие ребята, вижу, как у вас глаза светятся. Вы готовы приступить к награждению, да, и много слов, наверное, не буду говорить, вот даже смеются в зале ребята. В общем, я как сопредседатель Российского союза сельской молодежи, как председатель сельскохозяйственного кооператива хочу вам сказать, что да, наша отрасль развивается активно причем, и ребята такие молодые, талантливые уже работают в этой отрасли, поэтому мы вас ждем. Двери всегда открыты для таких талантливых, как вы. И если вспоминать, что если бы в моем студенчестве были такие конкурсы и награды, ну, слушайте, с удовольствием бы участвовала, поэтому желаю участвовать дальше, не останавливаться. И радуемся только сегодня, 1 минуту этой победе. И идем дальше, работаем, развиваемся. Дорогие друзья, будущие коллеги, поздравляю вас всех. Вы уже доказали, что профессионализм начинается задолго до первого рабочего дня. Спасибо вам за участие, за вашу проактивную позицию. Вы большие молодцы. Желаю в дальнейшем не потерять эту энергию, этот запал. Ищите себе единомышленников, реализуйте проекты и удачи во всем. Мне очень повезло с прекрасными дамами быть на сцене. Дорогие друзья, рады вас приветствовать. Замечательное мероприятие. Наверное, блеск софитов не затмевает ваши глаза. Мы знаем, что каждый из вас долго шел к этой победе, старался, пытался, творил, мечтал. Ну и, конечно же, этого бы не случилось без ваших наставников, которые, уверен, сегодня также переживают за вас, как и переживали перед конкурсом. Давайте громко-громко им поаплодируем и поблагодарим ваших наставников, ваших педагогов, которые, конечно же, очень много сил вложили, но это не умаляет, конечно же, ваших достоинств. Поэтому, ребят, вам вперед, вам двигать будущее. И те ребята, которые выйдут на сцену, мне как представителю аграрного университета особенно будет приятно награждать этих замечательных ребят. И их будет, как и ваша, главная задача реализовывать наш суверенитет, ну а для аграриев, конечно же, продвигать наше АПК нашей страны. Спасибо. Спасибо большое, как мне подсказывают, все-таки... да-да-да, будьте добры. Ага. Уважаемые участники, уважаемые родители, уважаемые педагоги, очень приятно сегодня присутствовать на этом роскошном мероприятии. Мы, как лидеры сельскохозяйственной отрасли, особенно заинтересованы в омоложении профессионального возраста специалистов, работающих на земле. И сами ведем и просветительскую, и агитационную деятельность, чтобы это происходило. К сожалению, вынуждена констатировать, что профессиональный возраст людей, которые работают на земле, во многих регионах стремительно
приближается к 60 годам. И сегодняшние новые специалисты, мы их и ждем, и наши потребители их ждут. И мы видим большое будущее в таких мероприятиях и в таких вот деятельностях, которые позволят все-таки этот возраст омолаживать. И помимо поздравлений безусловных, я, ребята, хочу вам сказать некоторые слова наставничества. Во-первых, вы должны остаться в профессии и развиваться в ней. А во-вторых, вы должны на себя взять ответственность, стать флагманами отрасли, повести за собой молодые коллективы и вместе с ними вести нашу великую страну к стабильности, развитию и процветанию. А мы вам будем в этом профессионально помогать. Благодарим вас. И для приветствия на сцену приглашается заместитель директора Департамента образования и кадровой политики Минсельхоза России Александр Некрасов. Уважаемые участники, уважаемые организаторы, рад приветствовать вас сегодня. И когда я посмотрел статистику мероприятия, обнаружил, что 32 тысячи заявок было подано для участия в конкурсе, а золотых медалистов у нас только 7. Это значит, конкурс на одну золотую медаль составил более 4000 человек. Я думаю, что мало какая спортивная олимпиада, либо другое соревнование такой строгий отбор и такую высокую планку задает. И мы, как Министерство сельского хозяйства, конечно, заинтересованы, чтобы самые лучшие, самые талантливые ребята приходили в нашу отрасль, внедряли новые технологии и достигали тех показателей, которые заданы и по объемам выпуска сельхозпродукции, и по технологическому суверенитету. Удачи вам, желаю новых побед, до новых встреч. Ну и перед тем, как перейти к награждению, у меня есть два момента, которые хочу отразить. Число награждающих настолько велико, что лишних доказательств того, что отрасль ждет молодых специалистов, мне кажется, не требуется. И второе, что хочу отметить, это поблагодарить Ставропольский государственный аграрный университет, который в этом году принял ежегодное совещание вузов-организаторов ассоциации «Я профессионал». Ставрополь стал для нас большим открытием, и частичка нашей души осталась в Ставропольском крае. И в направлении агропромышленный комплекс, агроинженерия у нас сразу 3 победителя. И первую медаль получает студент Российского государственного аграрного университета имени Тимирязева Александр Вехов. Олимпиада помогла Александру обрести знания, которые он теперь использует ежедневно. Но главное, сбылась его мечта. Первый заход в Олимпиаду и сразу золото. Везунчик. Безусловно. В этом же направлении еще одно золото взял студент Воронежского государственного аграрного университета имени императора Петра I Андрей Рябцев. Олимпиада помогла Андрею преодолеть профессиональный барьер и доказать себе, что его навыки конкурентоспособны на всероссийском уровне. А третью медаль, я вас удивлю, заслужила студентка Сеченовского университета Яна Сыроватская. В сфере интересов Яны молекулярная биология и генная инженерия, искусственный интеллект и ЛЛМ в биомедицине, и даже нейробиология и психиатрия. Олимпиада «Я профессионал» помогла ей определиться с направлением развития и прокачала междисциплинарные навыки. В направлении агропромышленный комплекс агрономия медали получает студентка Российского государственного аграрного университета имени Тимирязева Алиса Сухенькая. В направлении ветеринария и зоотехния у нас 2 победителя. Студентка Российского государственного аграрного университета имени Тимирязева Екатерина Александрова. Александра или Екатерина, господи, вот то ли Александра, то ли Екатерина. Но эта замечательная девушка уже 3-й год Олимпиады подтверждает свое звание золотого медалиста. Победа этого года даст ей дополнительные баллы при поступлении в аспирантуру. Простите, пожалуйста, что мы запутались. Вторая медаль в этом направлении досталась студентке Ставропольского государственного аграрного университета Хадиже Тааевой. Участие в Олимпиаде помогло утвердиться в правильности выбора профессии. Хадижа увидела, как теоретические знания применяются на практике в решении реальных зоотехнических задач. Это усилило ее мотивацию развиваться в отрасли и помогло определить направление для дальнейшего профессионального роста. И, конечно, победа даст преимущество при поступлении в магистратуру. Самая длинная фотография.
не менее драйвовая, друзья. Разбирайте своих золотых медалистов, перемешивайтесь, кучкуйтесь. Ну и теперь драйвовая. Спасибо большое. Голодными Олимпиада не останется. Поздравляем вас. А мы идем дальше. Яндекс является технологическим партнером Олимпиады «Я профессионал» с самого начала проекта и помогает развивать его цифровую инфраструктуру и технологическую экспертизу. И мы приглашаем на сцену людей для награждения медалистов направлений, которые курирует и поддерживает Яндекс. Проректор Московского городского педагогического университета Закиров Олег Алиевич. Проректор по молодежной политике Мининского университета Трушкова Марина Александровна. И приглашаем на сцену Ольгу Викторовну Петрову, заместителя министра науки и образования. Пожалуйста, коллеги, слово для приветствия. Добрый день, уважаемые коллеги, добрый день, дорогие друзья, дорогие участники, наставники, родители. Очень радостно от Нижегородского педагогического университета приветствовать, поздравлять медалистов, победителей с этой сцены, поскольку Мининский университет является на протяжении многих лет одним из организаторов нескольких направлений Олимпиады «Я профессионал». Эта Олимпиада является важной стартовой площадкой для успешной карьеры, для успешной профессиональной деятельности. И, конечно, хочется вам пожелать яркой студенческой жизни, успешных проектов, амбициозных целей. И какие бы сложности с вами ни случались, вы всегда сможете на них адекватно реагировать, успешно со всем справляться, если ваш девиз по жизни будет «Я профессионал». Дорогие медалисты, позвольте вас поздравить. Московский городской педагогический университет рад участвовать в Олимпиаде в качестве одного из организаторов. И особенно почетно, что мы наградим в номинации «Педагогическое образование» победителей. В каждой профессии в основе ее успехов лежит в значительной степени труд ваших учителей, преподавателей, наставников. И, конечно, без вклада педагогов не может быть успеха ни в одной из профессий. И также хотелось бы очень поздравить наряду с медалистами их семьи, родителей, законных представителей, бабушек, дедушек, братьев, сестер, мужей, жен, детей. Очень приятно, что представители студенческих семей есть среди наших медалистов. И, конечно, хочется поздравить все регионы. Здесь очень широкая география, представители практически на каждого субъекта федерации среди медалистов есть. Каждый регион, уверен, гордится своими молодыми, талантливыми ребятами. Спасибо. Ольга Викторовна, добавите что-то, пожалуйста. Я просто хочу сказать, что я обещала коллегам из Министерства просвещения, которые не смогли по графику доехать, вот стать участником награждения данной номинации и сказать большое спасибо всем ребятам, которые участвуют в педагогических компетенциях, потому что очень важно, и это тот навык, который вам точно пригодится в вашей работе в педагогике всегда, в течение всей вашей большой жизни. А еще я хочу сказать большое спасибо всем ректорам, проректорам, которые присутствуют в зале. Очень много вижу коллег, потому что на самом деле немножко и благодаря вам развивается Олимпиада «Я профессионал», потому что вы непосредственно в университетах создаете тот драйв, который подхватывают уже студенты. И Валерия Александровна уже говорит: участвуем, побеждаем и не боимся гордо называть себя «Я профессионал». Спасибо всем. Итак, направление «Классный руководитель». На сцену приглашается Юлия Долгих, студентка Воронежского государственного педагогического университета. Юля горда местом своей работы. Школа «Вектор» в Воронеже. Особенно ей было приятно, что из 4 медалей в направлении «Классный руководитель» 2 забрали как раз педагоги ее школы.
Из-за направления классного руководителя у нас 2 золотых медали. И я приглашаю на сцену Марину Кириченко, студентку Курского государственного университета. Екатерина Владимировна Харченко хотела лично поздравить, но, к сожалению, совещание. И Марине было страшно участвовать, как и многим из золотых медалистов, так как опыта классного руководительства у нее еще не было. Но теплая атмосфера Олимпиады, без давящего чувства конкуренции, интересные задачи, командная работа сделали свое дело. Направление педагогическое образование основное. Студентка Российского государственного педагогического университета имени Герцена Мария Новицкая. Приятным открытием для Марии стал неиссякаемый поток идей в ее голове, а полезным бонусом прокачка уверенной, грамотной, а главное – аргументированной речи. Еще одно важное направление – специальное дефектологическое образование. Здесь тоже 2 медали. На сцену приглашается Андрей Барышников, студент Курского государственного университета. Андрей тот самый счастливчик, которому после Олимпиады предложили трудоустройство по специальности. Для него это не только радость, но и отличный шанс влиться в профессиональную колею и совершенствовать свои навыки. Ну а, как говорят его близкие, планы у Андрея грандиозные. Также на сцену приглашается студентка Московского городского педагогического университета Мария Зинкович. Мария активно развивается в направлении дефектологии, готовит проекты о коррекционной работе с мышлением и памятью у детей, посещает конференции, круглые столы по феноменам аутизма, изучает арт-терапевтические техники и помогает в организации инклюзивных фестивалей. Золото Олимпиады позволит ей продолжить и углубить свое образование в данном направлении. Ну и групповая фотография. Ольга Викторовна, вставайте в серединочку. А кругом будет много золотых медалей. Спасибо огромное. Вот так вот надо фотографироваться. Спасибо. А мы переходим к следующему блоку награждения. АО ХК «Металлоинвест» в этом сезоне запустила новое для Олимпиады направление – «Зеленая металлургия» и помогло участникам финала с патентованием перспективных решений. И для вручения наград мы приглашаем на эту сцену заместителя генерального директора по организационному развитию и управлению персоналом «Металлоинвест» Андроновскую Юлию. И приглашаем на эту сцену проректора по образованию Национального исследовательско-технологического университета МИСИС Андрея Воронина. Дорогие друзья, здравствуйте. В первую очередь мне хочется поздравить всех участников. Это действительно большое достижение. И, как видно по количеству ваших медалей, уже далеко не первое. Я желаю вам, чтобы ваши достижения все только множились в течение вашей жизни и вашей карьеры, совершенно в разных областях. Для нас, компания «Металлоинвест», развитие технологий, развитие нашей компании начинается с людей, которые недовольны действительностью и которые задаются неудобными, сложными вопросами, а самое главное, находят интересные решения для изменения этой действительности и для поиска ответов на эти вопросы. Мы второй сезон участвуем в Олимпиаде «Я профессионал». В прошлом году совместно с университетом МИСИС мы запустили образовательный форум, а в этом году мы запустили междисциплинарное направление «Зеленая металлургия». Я хочу, пользуясь случаем, поблагодарить всех коллег из МИСИС, вовлеченных в этот процесс, которые помогают нам рассказать студентам об уникальной технологии горячебрикетированного железа. Всем студентам это уникальная технология, наиболее современная, наиболее экологичная на сегодняшний день во всем мире. Мы рады, что это направление вызвало интерес у студентов, и мы получили очень интересные решения, которые в ходе Олимпиады предложили нам студенты. И мы с удовольствием будем видеть каждого из нас в нашей компании, а мы в компании «Металлоинвест» постараемся, чтобы ваш путь и ваши достижения множились, но желательно у нас. Спасибо большое, успехов вам! Тоже пару слов скажу. Знаете, как в университете говорят, что наша миссия – это успех выпускника. И на этом пути к успеху выпускника, конечно же, любые
поддержка, партнеры крайне важны. И здесь и компании, и металлурги наши, великолепный Металлинвест, и, конечно, партнеры в лице «Я профессионал». Это та опора, которая позволяет нам достигать этого успеха с наибольшей эффективностью. Ну а вы молодцы, что, правда, взяли ответственность за свое развитие. Вы могли этого не делать. Ну, можно было бы чем-нибудь другим заниматься. Может быть, даже более приятным, а не вот это сложное достижение, соперничество даже где-то, преодоление себя. И вы большие молодцы в этом во всем, вам важно не останавливаться. Ну и важно еще отметить, тут много коллег из, например, Альфа-банка, раз он партнер, будем называть. У металлургов много путей развития. Так в том числе Альфа-банк основали металлурги из МИСИС. Будьте металлургами, и у вас все удастся. Итак, в новом направлении «Зеленая металлургия» золото забирает Константин Громцев, студент Национального исследовательского технологического университета МИСИС. Это второй сезон Олимпиады для Константина и вторая золотая медаль. Победа в Олимпиаде стала для него реальным карьерным лифтом. Он поступил в магистратуру МИСИС и прошел отбор на стажерскую программу Минпромторга России. Олимпиада стала трамплином для перехода от статуса перспективного студента к реальной работе на стыке технологий, экономики и промышленной политики. Я приглашаю на сцену Григория Кащенко. Золото в направлении экология. Студент Российского государственного аграрного университета имени Тимирязева. Григорий отлично ориентируется в различных разделах экологии, но применяет знания на практике. В частности, с командой они реализуют собственный проект, связанный с разработкой технологии производства мелиоранта на основе вторичных отходов сахарной промышленности. И это позволит в разы снизить интенсивность протекания процессов водной и ветровой эрозии на пахотных угодьях, а также позволит замкнуть цикл переработки сахарной свеклы. И еще я приглашаю студента Национально-исследовательского университета ИТМО Анастасию Заверткину. Известие о получении золотой медали настигло в момент защиты магистерской. Очень важно, что это произошло в такой важный момент. Извините за тавтологию. И мы рады вас наградить и видеть на этой сцене. И под аплодисменты зала провожаем ребят-победителей, наших уважаемых партнеров. А мы подумали, что вы уже сфотографировались. А, не было драйвовой фотографии, не было. Так. Давайте, драйвовую делайте. Все виды фотографий сегодня сделаны. Спасибо огромное, еще раз поздравляем вас. Валерия, знаете, второй раз стою на этой сцене, на этой церемонии, и меня каждый раз поражает, с каким упорством участники из года в год вновь штурмуют эту вершину под названием «Я профессионал». Все разные, настолько уникальные. Смотрите, изучают и аутизм, и генную инженерию, обучают искусственный интеллект, даже спасают земли от эрозии. Ну, вообще ничего удивительного нету. Я просто тут показываю Ольге Викторовне, что сейчас не надо убегать, потому что надо подождать ровно еще 5 минут, сейчас будет хорошо. Сейчас мы скажем свою подводку, и будет хорошо. У меня в тексте написано: Алексей, не удивляйтесь, Олимпиада уже давно перестала быть просто соревнованием. Мы такие классные. Почему мы классные? Да потому что нам интересно друг с другом. Мы не просто соревнуемся, мы ходим в театры, на выставки, читаем книги, вместе бегаем. Вот вчера собрались с лидерами сообщества, и знаете, что мы обсуждали? Вы себе даже не поверите, что мы обсуждали. Как мы будем дальше проводить прекрасное время. Оркестрацию когнитивных агентов, например. Ребята точно знают, что вы обсуждали. И чем все закончится сегодня. Поскольку из песни слова не выкинешь, и начинали мы церемонию тем, что очень близко моему сердцу, то и музыкальную паузу я хочу вам сделать такую, которая близка моему сердцу. Поэтому простите мне, пожалуйста, мой эгоизм, но мы уходим на музыкальную паузу. И первый для вас выступит лауреат конкурса молодых оперных певцов Елены Васильевны Образцовой, ведущая солистка Геликон оперы Александра Соколова. Она исполнит виртуозную арию царицы ночи из оперы «Волшебная флейта» Моцарта.
Партию фортепиано исполняют лауреат международных конкурсов, приглашенный педагог, репетитор молодежной оперной программы Большого театра России Елизавета Дмитриева. Встречайте, пожалуйста, друзья.
fortunatissimo per verità, fortunatissimo per verità, la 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 la, la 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 la. Pronto per tutto la notte e giorno, sempre d'intorno, in giro sta, di lor compagna per un barbiere, vita più nobile non si dà, la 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 la. Raso ripettine, lancia le forbici al mio comando, tutto qui sta, lancia le forbici, raso ripettine al mio comando, tutto qui sta. Bella risorsa, poi del mestiere, con la donnetta, col cavaliere, con la donnetta, la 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 la, col cavaliere, la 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 la. Che bel vivere, che bel piacere, che bel piacere per un barbiere di qualità, di qualità. Tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, donne e ragazzi, i vecchi fanciulli, quale parrucca, presto la barba, quale sanguigna, presto il biglietto, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, tutti mi chiedono, tutti mi vogliono, quale parrucca, presto la barba, presto il biglietto, Figaro, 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 ahimè, ahimè, che furia, ahimè, che folla, uno alla volta, per carità, per carità, per carità, uno alla volta, uno alla volta, uno alla volta, per carità. Figaro, son qua. Son qua, Figaro là, Figaro là, Figaro su, Figaro giù, Figaro su, Figaro giù, prontissimo sol come il fulmine, il sol fa godum delle città, delle città, delle città, delle città, delle città. Abra Figaro, bravo, bravissimo, abra Figaro, bravo, bravissimo, a te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, la mancherà, la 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 la. A te fortuna, a te fortuna, a te fortuna, la mancherà. Sono il fattato della città, sono il fattato della città, della città, della città. Каватина Фигаро из оперы «Севильский цирюльник» Россини. Солист, лауреат международных конкурсов, выпускник молодежной оперной программы Большого театра России, солист с международной карьерой Николай Землянских. Спасибо, спасибо, а мы продолжаем. Ну что ж, взбодрились, вдохновились, зарядились энергией, что очень символично для нашего следующего блока направления. Откроет его видеоприветствие генерального директора Государственной корпорации по атомной энергии «Росатом» Алексея Лихачева. Дорогие друзья, от всей души поздравляю вас с получением золотых медалей на Всероссийской Олимпиаде «Я профессионал». Каждый из вас прошел очень серьезные испытания и победил благодаря исключительной целеустремленности и большому трудолюбию. Это значит, что даже в таком молодом возрасте вы очень хорошо понимаете цену победы, понимаете, что она не бывает случайной и всегда требует огромного труда. Мы в атомной отрасли всегда рады людям, нацеленным на результат. Поэтому с 2018 года Росатом выступает генеральным партнером Олимпиады «Я профессионал». Наши эксперты знакомят участников Олимпиады с научными и технологическими задачами атомной отрасли в рамках этой работы. Мы поддерживаем такие передовые направления, как ядерная физика и технологии, безопасность информационных систем и технологий критически важных объектов,
лазерные, плазменные, радиационные технологии и технологии медицины будущего. В этом году более 20 тысяч ребят боролись за лидерство в этих направлениях. И, вдумайтесь, только 8 человек смогли получить высшую награду, заработали золотую медаль. И мы в Росатоме искренне рассчитываем, что в будущем вы захотите связать свою судьбу именно с атомной отраслью. Росатом – это корпорация, которая работает с прицелом на будущее. Мы решаем самые сложные задачи и реализуем прорывные проекты. Уже более 120 участников Олимпиады «Я профессионал» присоединились к нашей дружной команде, к нашей семье. И я рассчитываю, что вы, сегодняшние победители Олимпиады, последуете их примеру. Дорогие друзья, уверен, ваши победы станут началом яркой карьеры, а знания, навыки – основой для будущих открытий. От всей души желаю вам новых достижений. Пусть ваши мечты сбываются. Кстати, госкорпорация «Росатом» в этом году активно включилась в подготовку юбилейной книги Олимпиады «Я профессионал». Помогла найти сильных героев среди участников и передать их истории для проекта. И мы это очень ценим. Спасибо большое. Для приветственного слова и вручения наград мы приглашаем на эту сцену директора проектного офиса по развитию образования и международному сотрудничеству госкорпорации «Росатом» Валерия Корезина. Дременков Данила Романович, начальник управления развития проектов и инфраструктуры кадрового потенциала отраслей экономики Департамента предпринимательства и инновационного развития города Москвы. Ректор Национального исследовательского университета МИИ Николай Рогалев. Проректор Национального исследовательского ядерного университета МИФИ Елена Весна. Проректор по образовательной деятельности Санкт-Петербургского политехнического университета Панкова Людмила Владимировна. Пожалуйста, уважаемые коллеги, слова для приветствия. Ну, девушки первыми могут. Девушки первые, да. За девушками. Очень волнительно стоять на этой сцене после такой музыкальной паузы. Аж так мурашечки по коже. Но прежде всего, конечно же, хотела поздравить наших золотых медалистов. Конечно, это не только ваше призвание, да, за упорство, за талант, за терпение, за труд, но и, несомненно, вклад в ваше будущее. И хотела, наверное, не пожелать даже, да не, я уверена, что не за горами то время, когда вы будете стоять на этой сцене не как золотые медалисты, а как эксперты и как те, кто будет награждать следующее поколение золотых медалистов «Я профи». Поэтому дерзайте, творите, учитесь, и за вами, конечно же, будущее. Ну а организатором наш университет стоял у истоков. С первого сезона мы вместе с ассоциацией, поэтому видим, как вырастает Олимпиада. Это уже, наверное, не олимпиадное движение, это целая экосистема, это целое, наверное, такое движение талантливой молодежи. У нас впереди 10-й юбилейный сезон, и пожелать нам провести его тоже достойно. Спасибо большое. На высокой ноте. Дорогие золотые медалисты, поздравляю вас с победой в этой грандиозной, просто великолепнейшей Олимпиаде. Большое спасибо организаторам. И хочу сказать, что Олимпиада, она для вас останется навсегда, поскольку именно она показала, что вы действительно умеете мыслить ярче, глубже, интереснее других своих сверстников. Действительно, вы лучшие. Вы с легкостью решали сложнейшие профессиональные задачи, хотя мы знаем, что за этой легкостью стоит очень такой колоссальный, напряженный труд, неизбежно для всякого профессионала. Это в первую очередь. Но что для нас
особенно ценно. Вот сегодня мы будем награждать победителей по направлениям ядерной технологии, лазерные, плазменные технологии. Это все специальности, которые требуют, помимо глубоких знаний и трудолюбия, еще железного характера, воли, умения работать с рисками. И вы прошли через это испытание, решая профессиональные задачи. Поэтому мы, конечно, убеждены, что Олимпиада не станет просто яркой точкой, такой завершающей ваше соревнование. Она, конечно, станет для вас билетом в блестящее профессиональное будущее. Мы поздравляем вас с этим. Спасибо, уважаемые господа. Пожалуйста. Дорогие организаторы Олимпиады, Александр, поздравляю вас, очень растет уровень проведения Олимпиады, это очень приятно, мы всячески будем этому способствовать. Уважаемые ребята, знаете, вот уровень чайника и уровень любителей отличается в 10 раз. Уровень профессионала от уровня любителей еще в 10 раз. Вы все профессионалы. Но есть еще один уровень. Это уровень олимпийского чемпиона, да, или всемирно признанного артиста, или ведущей компании в мире. Вот лидер в мире по строительству атомных станций – Росатом. Поэтому, если вы хотите от профессионалов стать олимпийскими чемпионами, лидерами мировой индустрии, то, пожалуйста, приходите к нам. Удачи вам! Дорогие друзья, всем добрый день. От лица правительства Москвы и Департамента предпринимательства и инновационного развития города Москвы я искренне вас поздравляю. Сегодня выходило много ребят. Я подумал о том, что, наверное, вы, как победители, действительно первые поняли о том, что профессия – это не просто получение диплома. Профессия – это каждый день преодолевать путь, бороться с какими-то трудностями и становиться такими же победителями, как вы, что очень круто. И сегодня здесь уже звучали слова, что Сбер всегда рядом. Я хочу сказать, что город тоже всегда рядом. Мы, как правительство Москвы, всегда стремимся поддерживать молодежное технологическое предпринимательство. У нас много флагманских проектов, которые мы развиваем. Академия инноваторов, которая реализуется для молодежи, позволяет пройти акселерацию и тоже получить множество компетенций для того, чтобы дальше стать крутым специалистом в своей профессии. Конкурс мэра Москвы «Лидеры цифровой трансформации», который позволяет от города и от бизнеса решать крутые задачи в сфере IT, и можно выиграть даже до 1 000 000 рублей. Поэтому город рядом. Я вас поздравляю искренне с этим праздником. И приходите к нам в экосистему, и мы вас обязательно поддержим. С праздником! Дорогие победители, уважаемые коллеги, замечательно, что у нас есть такая Олимпиада. Я профессионал. Спасибо огромное Валерии Самаре и ее команде. Я бы здесь похлопал. Олимпиада это год от года становится и лучше, и масштабнее. И в этом плане все победители – это для вузов определенная высокая планка, на которой мы ориентируемся для того, чтобы понимать, какие знания, умения, навыки мы должны им передавать для будущего. Всем желаю больших успехов, новых высот и благополучия. Спасибо. Спасибо большое, Николай Дмитриевич. Спасибо, коллеги. На сцену приглашается Андрей Ажакин, двукратный медалист, серебро в направлении лазерные, плазменные и радиационные технологии и золото в направлении ядерные физика и технологии, студент Московского государственного университета имени Ломоносова. Артемий Гаврилов чуть-чуть обогнал Андрея в направлении лазерной, плазменной и радиационной технологии и получил свое золото. Студент Московского физико-технического института. Следующее направление – машиностроение. Студентка Трехгорного технологического института филиала Национального исследовательского ядерного университета МИФИ Виктория Утюж. Виктория – настоящая активистка, организует научно-исследовательские конференции, выступает с докладами и активно продвигает научную деятельность среди студентов. А в этом году она принесла своему вузу первую для него золотую медаль. В направлении электроэнергетика у нас 3 медалиста. Студент Национального исследовательского университета МИИ Егор Астахов, студентка Национального исследовательского университета МИИ Елизавета Тельцова
Елизавету уговорил участвовать в Олимпиаде ее молодой человек. Уважаю. И если в прошлом году он взял золото, а она только бронзу, то в этом году золото досталось уже самой Елизавете. На вознаграждение ребята собираются сыграть свою свадьбу. Но громче поздравляем! Май Ульшин, студент Национального исследовательского университета МИИ. Май старается подходить к решению любых задач нестандарта. Получить медаль ему помог оригинальный подход к решению задачи, который заинтересовал жюри. А еще у него уже есть наработки по созданию новых технологий. Еще одно направление – теплоэнергетика и теплотехника. Победитель Валерий Бирюков, студент Национального исследовательского университета МИИ. Валерий особенно оригинально подошел к решению финальных задач. В перерывах он повышал эффективность своего мышления с помощью приседания. И, как видите, это сработало на 100%. А еще он с командой единомышленников планирует организовать фестиваль в Приморском крае для самореализации молодежи и развития малых территорий. Очень-очень ждем. Так, мне не нравится, как вы встали. Не так встали. Вот теперь красиво. Все, красота. Красиво и теплоэнергично еще. Да, вон видимо. фотограф энергично, да. Лазерно-плазменно. Спасибо огромное. И огромная благодарность вузам, без которых ничего бы у нас не получилось. Спасибо огромное. Ну а мы двигаемся дальше. Партнеры следующего блока, акционерное общество «Особая экономическая зона Алабуга», впервые поддержали направление Олимпиады и помогли провести яркий финал направления «Биология» в МГУ. А еще они подготовили сертификаты на стажировку для участников направлений «Биология» и строительство. Мы приглашаем для приветственного слова и награждения руководителя проекта управления HR Алабуги Наталью Шаповалову, проректора Московского государственного университета имени Ломоносова Ивана Олешковского и директора дивизиона развития молодежных инициатив Агентства стратегических инициатив Дмитрия Федорова. Ну, как мы договорились, девочки первые. Дорогие медалисты, я поздравляю вас с победой и высшей наградой «Я профессионал». А также хотелось бы поблагодарить организаторов за то, что вы сближаете студентов и работодателей. Особая экономическая зона Алабуга в этом сезоне, в 9-м, впервые стала генеральным партнером. Мы поддержали такие направления, как биология, строительство, электроника, радиотехника и системы связи. Всего было подано более 42 тысяч заявок, 26 тысяч из которых по биологии. Вообще для Алабуги именно работа с молодыми талантами – это действительно приоритет, что подтверждается средним возрастом сотрудников компании. Это 26 лет. Поэтому работа с талантами действительно очень важна для нас. Мне хотелось бы пожелать вам инвестировать ваш талант и энергию в реализацию действительно значимых и важных проектов для страны. Поздравляю и приглашаю стать частью нашей команды. Спасибо. Уважаемые организаторы, гости, победители, финалисты Олимпиады «Я профессионал», от лица агентства стратегических инициатив рад вас приветствовать и поздравить. Мы считаем, что очень важно принимать участие в подобных олимпиадах, чемпионатах, конкурсах, потому что именно соревнуясь с другими такими же активными ребятами, как и вы сможете понять, те, кто не присутствует сегодня, те, кому немного не хватило до победы, где у них зона роста, где необходимо развиваться для того, чтобы стать лучшим. Тем, кто сегодня присутствует в этом зале, я хочу пожелать, чтобы победа в Олимпиаде стала одним из тех кирпичиков вашей самооценки и веры в себя. Потому что, я думаю, получая сегодня медаль, вы должны понимать, что все в этом мире возможно. Главное в это верить и каждый день безустанно трудиться и трудиться. Поздравляю вас. Уважаемые ребята, дорогие победители Олимпиады «Я профессионал», по поручению ректора Московского университета, академика Виктора Антоновича Садовничева, я хочу вас искренне поздравить с таким важным достижением. Виктор Антонович
всегда считает, что наша задача искать таланты, находить им, помогать им раскрываться. Московский университет участвует в организации Олимпиады «Я профессионал» по 2 профилям, и большое количество наших студентов ежегодно принимает участие в этом прекрасном интеллектуальном соревновании. Мы благодарны организаторам за помощь, содействие в проведении Олимпиады. И я хотел бы от лица Московского университета пожелать вам дальнейших успехов, новых научных, творческих, педагогических достижений. И мы всегда будем рады видеть вас в стенах Московского университета и на следующих программах образования, на наших программах дополнительного образования и как наших сотрудников и преподавателей. Спасибо вам большое. Спасибо огромное. Я приглашаю на сцену сразу 2 студенток Московского государственного университета имени Ломоносова, которые взяли золото по биологии. Карина Каримова и Алена Манукян. Простите, пожалуйста, Алена оказалась Аленом. В направлении строительства золото берет Софья Воронцова. Мне особенно приятно представить Софью, потому что она студентка Уральского федерального университета имени первого президента России Бориса Николаевича Ельцина. Софья впервые на Олимпиаде и сразу взяла золото. Сразу чувствуется ее организаторский опыт и прокачанная стрессоустойчивость, но еще, видимо, уральский характер. В направлении химия побеждает студент Московского физико-технического института Павел Сазонов. Ален, простите меня, пожалуйста, я больше так не буду. А на сцену я снова приглашаю студента Московского государственного университета имени Ломоносова Андрея Литовца, который взял золото по биоинженерии и биоинформатике. И снова студент МГУ Андрей Большаков. Золото в геологии. У Андрея уже было серебро по этому направлению. В этот раз он уверенно пришел за золотом и привел с собой друга, который забрал серебро. В направлении географии у нас тоже 2 медали. На сцену приглашается Екатерина Мельникова, студентка Московского государственного университета имени Ломоносова. Она штурмует вершину Олимпа уже 3-й год. И особенно ей нравится возможность посещения различных университетов и возможность почувствовать себя частью каждого из них. К ней присоединяется Сергей Самошкин, студент Российского государственного педагогического университета имени Герцена. Сергей тоже уже 3-й год с нами, но в этом году прилив дофамина после финала заранее предсказал ему безоговорочную победу. А я приглашаю на сцену студентку Дальневосточного федерального университета Злату. И я не знаю, как правильно произносится фамилия, но медаль у нее по биотехнологии. Злата – целеустремленная девушка с обширным кругом интересов. Она реализует крупные проекты по адаптации студентов, выступает на конференциях, добывает пробы штаммов, способных к утилизации нефти, оценивает потенциал использования отходов камчатского краба для производства БАДов и, конечно, получает заслуженную золотую медаль. И снова приглашаю на сцену студента МГУ Руслан Нагимов. Руслан с нами уже 5 сезонов и собрал целую коллекцию всех видов медалей, в этом году биотехнологии. Планирует благодаря победе получить дополнительные баллы при поступлении в аспирантуру. А еще он занимается разработкой терапии радикального омоложения. Драйвовая фотография. Драйвовая. Вам до этого пример показывали? Вот, давайте. Спасибо. А мы продолжаем. Акционерное общество «Газпромбанк» развивается Олимпиада «Я профессионал». Карьерный трек для участников. От размещения вакансий до совместных карьерных мероприятий, включая ток-шоу о стажировках и молодежных программах банка. И пришло время направлений этого партнера. Для приветствия и вручения наград мы приглашаем на сцену вице-президента «Газпромбанка» Алексея Федорова, вице-президента «Газпромбанка», советника генерального директора госкорпорации «Росатом», сооснователя Российского квантового центра в Сколково Руслана Юнусова и проректора по учебной работе Московского физико-технического института Артема Воронова. И еще первого проректора Московского физико-технического института Анохову Елену Владимировну. Елена Владимировна, девочки первые. Добрый день, дорогие
коллеги, дорогие участники. Конечно же, ваши выдающиеся успехи вызывают глубокое уважение и уверенность в будущем нашей великой Родины. Хотелось бы, чтобы ваши великолепные победы были точкой, от которой будет продолжаться ваш профессиональный рост. Всего вам самого доброго, дерзайте знать. Будьте добры. Уважаемые организаторы, большое спасибо, Валерия Александровна, вам и команде за то, что есть такая замечательная Олимпиада. Я профессионал. Низкий поклон. Дорогие ребята, дорогие друзья, я искренне поздравляю вас с золотой медалью. И очень рад, что вы сделали свой первый шаг в профессию, кто-то определился с профессией. Желаю вам успехов. А хочу сказать одну мысль. Олимпиада сама по себе – это не только соревнования друг с другом, это соревнования с собой, это ежедневное преодоление себя. И вот этот драйв, этот адреналин, который помогли вам выиграть, они могут остаться с вами по жизни, если вы выберете для себя этот путь. Да? Потому что по жизни, может быть, не будет каких-то туров или жюри, но по жизни будет много задач, которые сможете выполнить вы, потому что у вас этот талант есть – выигрывать олимпиады и концентрироваться. И вот на драйве, на адреналине делать лучше, быстрее, креативнее остальных. Это позволит вам развиваться, это даст вам фору относительно других ребят при движении к успеху. Я желаю вам успехов, добрый путь, поздравляю. Добрый день, коллеги, ребята. Вот, отлично выглядишь, Валерия. Благодарю. Ну, теперь к вам перейдем. Я профессионал, классная Олимпиада. И знаете, ну вот сейчас там и в бизнесе, и в науке все обсуждают, блин, искусственный интеллект приходит, все так меняется. А вы профессионалы в мире резко, стремительно меняющихся профессий. И вам на самом деле предстоит в ближайшие годы прожить с большим вызовом. У нас есть премия «Вызов», а вам надо с вызовом прожить. Потому что то, чему вы начинали учиться, совсем не факт, что вы с этим закончите свою учебу, перейдете в мир, где искусственный интеллект занимает большую роль. Но я думаю, вот те скиллы, то, что вы приобретаете, участвуя в Олимпиадах, вам как раз помогут быть конкурентоспособными по сравнению с остальными, кто закончит свою учебу так, как ее и начал, а потом окажется, что не тому учился. Так что поздравляю вас всех с участием и с победой в такой замечательной Олимпиаде. Дорогие друзья, я хотел начать со слов поздравлений. Я вас всех поздравляю с участием в этой замечательной Олимпиаде. Нам, как Газпромбанку, очень важно ее поддерживать. Мы традиционно это делаем. Мы поддерживаем несколько направлений. Это математическое моделирование и квантовые технологии. И для нас очень важно и очень радостно видеть большой интерес к этим направлениям, несмотря на то, что они очень сложные, требуют большого вовлечения, требуют большого объема знаний. Конечно, сегодня перед нашей страной стоит очень много важных задач в части достижения технологического лидерства. Но в эпоху технологий все определяют люди. Такие умные, такие смелые, такие интересные, как вы. Я хотел бы вам пожелать всегда браться за самые-самые сложные задачи. Потому что именно решение таких сложных задач дает самый главный вклад в ваше развитие. А у вас все получится. Я вас еще раз поздравляю. И я приглашаю на эту сцену студента Московского физико-технического института Романа Сафонова, который взял золото в квантовых технологиях. Роман занимается разработкой и реализацией эксперимента по квантовым вычислениям на ионах, захваченных в криогенную планарную ионную ловушку. А победа поможет ему поступить в магистратуру МФТИ без вступительных испытаний. Золото в направлении математическое моделирование берет Алексей Санин, студент Московского физико-технического института. 20% времени, отведенного на финал, понадобилось Алексею, чтобы вспомнить важную формулу, без которой медаль бы не состоялась. Но в остальном все шло как по маслу. Он даже вновь ощутил легкую беззаботность первых курсов своего бакалавриата. И я приглашаю на сцену Ивана Фролова, студента Новосибирского национального исследовательского государственного университета. Золото в математике. За 4 года участия олимпиадные испытания стали для Ивана практически привычной рутиной. Возможно, именно это спокойствие позволило получить долгожданную золотую медаль. И золото в физике берет Вадим Ерин, студент Московского физико-технического института.
На Олимпиаде Вадиму было интересно посоперничать с младшими коллегами, для которых он когда-то сам составлял задачи по отбору в сборную России по физике. Ну и теперь драйвовая фотография. Сделайте что-нибудь. Звезду там, я не знаю, какую-нибудь. Спасибо большое. Провожаем вас со сцены аплодисментами. И мы продолжаем двигаться вперед и открываем следующий блок награждений. Для приветственных слов и вручения наград мы приглашаем на сцену председателя Координационного совета по делам молодежи в научной и образовательной сферах Совета при президенте Российской Федерации по науке и образованию Беклямишева Владимира, директора департамента по многостороннему гуманитарному сотрудничеству и культурным связям Министерства иностранных дел Российской Федерации Галактионову Елену Владимировну, заместителя директора по экспертно-аналитической работе Фонда Росконгресс Григория Великих, проректора по молодежной политике, социальной работе и международным связям Московского государственного института международных отношений МИД Суровцева Станислава Игоревича. Вас Владимир. мало, но вас двое. Вдвоем можно многое. Дорогие друзья, и номинация такая особая, гуманитарная, да и я историк, поэтому, наверное, так и построю свою речь. В истории нет законов, но есть закономерности, и одна из этих закономерностей гласит: миропорядок, построенный без участия нашей страны, всегда оказывается менее прочным и долговечным, чем миропорядок, построенный при участии России. Достаточно вспомнить Версальский мир, который не остановил человечество от сползания в бездну Второй мировой войны, и сравнить его с Венской или Ялтско-Потсдамской системами международных отношений, которые обеспечили человечеству десятилетия прочного мира и созидательного развития. Почему это так? Не только потому, что Россия – великая держава с огромным потенциалом, не только потому, что Россию сложно не заметить на карте и невозможно игнорировать как геополитического игрока, но и потому, что традиции нашей дипломатической школы всегда способствовали тому, чтобы находить подлинные причины конфликтов и разрешать эти конфликты по справедливости. То же самое можно сказать и про отечественное востоковедение. Григорий. Интерес России к Востоку никогда не был потребительским, никогда не был хищническим. Это либо форма самопознания страны, которая раскинулась до Тихого океана, либо доброжелательное стремление понять быт, менталитет своих соседей. Даже сегодня дипломаты российские, которые работают на Востоке, лучше знают языки стран своего пребывания, чем многие их коллеги. Это тоже традиции нашего востоковедения. Традиции сильны теми, кто способен их продолжить, поэтому я искренне рад поздравить победителей в номинациях «Международные отношения», «Востоковедение» и «Журналистика». Я желаю вам новых побед, я желаю вам неиссякаемого творческого вдохновения и сил, потому что работы у вас будет много. Успехов, друзья! Вот, а вы переживали, что вас мало. Владимир такую речь сказал, что сразу все появились. Они пришли, все, молодец, как в школе. Тянул паузу, все пришли. А то я испугалась. За сельское хозяйство у нас тут полсцены отвечала. А как за международные отношения, так сразу все вот на двоих повесили. Пожалуйста, проходите к микрофону. Добрый день, рада всех приветствовать. О текущем геополитическом положении уже, по-моему, исчерпывающе было сказано, поэтому я лишь добавлю, что, насколько я помню, вообще само слово «профессия» появилось благодаря латинскому глаголу «профитиор», который означает «объявление публично», да, то есть
когда-то, принимая священнический сан, нужно было публично заявить о том, что ты будешь заниматься этой деятельностью и делать это как подобающим образом. Собственно, видимо, в этом смысл и сегодняшнего мероприятия. Да, это тоже такое объявление о своей приверженности конкретному делу, своей добросовестности, да, готовности посвятить свою судьбу да, в избранной профессии. Собственно, буду рада поздравить тех, кто удостоен этой чести. И вообще очень рада быть здесь с людьми, которые горят, живут да, своей профессией. Пусть будет больше профессионалов хороших и разных. Господа, прошу к микрофону. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья, уважаемые коллеги. Большая честь в такой авторитетной компании вручить сегодня совершенно заслуженные медали победителям, особенно в такой ответственной номинации. Друзья, хочется сказать, что мы действительно, как следует из вступительной лекции Владимира и высказываний наших авторитетных коллег из МИД России, действительно, мы живем в очень таком динамично меняющемся мире во всех отраслях. И, конечно, это касается и сферу дипломатии, и международных отношений. И дипломат сегодня должен быть на самом деле максимально универсальным специалистом. Он должен не только блестяще ориентироваться, естественно, в истории международных отношений и там, быть истинным патриотом Отечества. Он, конечно, должен блестяще ориентироваться и в экономической повестке. Он должен ориентироваться в повестке искусственного интеллекта. Он должен ориентироваться в торговой повестке. Он должен ориентироваться в повестке вооружения и безопасности. То есть это максимально эрудированный и погруженный во все отрасли жизни и общественной жизни человек. Поэтому я уверен, что участие в Олимпиаде, и это, кстати, символично совпадает, и сегодняшнее вручение дипломов, сегодняшнее вручение медалей, в том числе и с вручением дипломов для многих из вас, кто заканчивает 4-й курс университета. Я уверен, что именно такими дипломатами и сможете вы. Ну и хочу также отметить, что все победители Олимпиады получают дополнительные баллы, если примут решение продолжить свое обучение в МГИМО на направлении магистратуре, на направлении международных отношений, чему мы будем очень-очень рады. Обязательно вас там будем встречать. Успехов и поздравляю вас еще раз. Благодарим вас. Будьте добры. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, профессионалы и те, кто намерены ими стать, грандиозная честь поздравлять вас сегодня в этом замечательном зале Национального центра «Россия» с номинациями, особенно в такой важной и значимой, важном значимом направлении, как востоковедение. Безусловно, это очень востребованная профессия в нашей стране на данный момент с учетом складывающейся обстановки на международном треке. И это важно в том числе и для меня, как для представителя фонда Росконгресс, поскольку уже в ближайшее время, как известно, в сентябре на полях Дальневосточного федерального университета, студентами которого являются два наших сегодняшних номинанта, пройдет очередной Восточный экономический форум. Ну и не только. Впереди нас ждет достаточно много важных многосторонних международных мероприятий, которые нуждаются в таких профессионалах-востоковедах, как наши сегодняшние номинанты. Поэтому позвольте, дорогие друзья, от имени фонда Росконгресса, организационных комитетов Восточного экономического форума и предстоящей Российской энергетической недели вручить, ну, так скажем, не вручить, а гарантировать аккредитацию для наших номинантов на Восточный экономический форум и на Российскую энергетическую неделю по категории «Эксперт», поскольку они таковыми, безусловно, являются. Спасибо вам большое, поздравляем вас. Прекрасно. Ну а мы переходим к награждению. Но перед тем, как перейти к награждению, я хочу поблагодарить Григория Великих и фонд Росконгресс за активное взаимодействие с Олимпиадой «Я профессионал». И вот на Петербургском международном экономическом форуме наши эксперты уже выступили. И у нас получилась, мне кажется, огненная сессия. Правда? Вон они, участники.
Итак, в направлении востоковедения, китаеведения, корееведения и японоведения у нас 3 медалиста. На сцену приглашается Ирина Голубева, студентка Санкт-Петербургского государственного университета. Ирина впервые на Олимпиаде, готовилась к финалу параллельно с поступлением в магистратуру, сдачей экзаменов и работой. Отрабатывала речь в самолете до Владивостока и вообще ни на что не рассчитывала, однако результаты оказались намного лучше, чем ожидала. К ней присоединяется Вячеслав Кантауров, студент Московского городского педагогического университета. Самым сложным для Вячеслава оказалось определиться с той самой темой, с которой захочется выступить. Но выбор оказался правильным, и теперь Вячеслав обрел уверенность и собирается продолжить обучение в этом направлении в магистратуре. И к нам присоединяется Андрей Линовицкий, студент Санкт-Петербургского филиала Высшей школы экономики. Это второе золото в копилке Андрея, и самым главным желанием для него было доказать себе, что медаль прошлого года не была случайностью. Успех он повторил и сделал это блестяще. Также медали в направлении востоковедения, китаеведения, корееведения, японоведения получают студентка Дальневосточного федерального университета Алия Ааржак. Для Алии это тоже второе золото. Она обрела уверенность и смогла шире раскрыть свой потенциал. Поступила в магистратуру, основала разговорные и книжные клубы на корейском языке, развивает свою онлайн-школу корейского языка. Анастасия Потеряева, студентка Дальневосточного федерального университета. В начале учебного года Анастасия на студенческом мероприятии вытянула предсказание со словами «Тебя ждет победа в Олимпиаде». Потом ей посоветовали зарегистрироваться в «Я профессионал». Она восприняла это как знак и не прогадала. Богдан Морозов, студент Московского государственного института международных отношений, Министерства иностранных дел Российской Федерации. Благодаря Олимпиаде Богдан впервые побывал на Дальнем Востоке. Его путь к победе был непростым, но он того стоил. Я представляю следующее направление – международные отношения. Здесь у нас 2 медали. На сцену приглашается Артем Рашевский, студент Московского государственного университета имени Ломоносова, и Савелий Мосин, студент Московского государственного института международных отношений Министерства иностранных дел Российской Федерации. Скажу, что Савелий пришел на финал Олимпиады очень заряженным, ведь буквально за несколько минут до он прошел 3 контрольных с резовым ГИМО. И еще золотая медаль в направлении журналистика. Егор Беличков, студент Московского государственного института международных отношений Министерства иностранных дел Российской Федерации. Егор активно продвигается как молодой ученый, стипендии, награды, выступления с докладами на международных и всероссийских конференциях, большое количество публикаций. Столь увлеченный человек не мог остаться без медали. Ну и теперь Григорий остался с медалью. Григорий, вот так вот пригласишь человека на вручение, и он умыкнет золотую медаль. Так, все, порядок навели. Ну теперь знойное фото. Спасибо огромное. Спасибо. И прежде чем мы перейдем к следующему блоку направлений, давайте посмотрим напутственные слова от президента, председателя правления банка ВТБ ПАО Костина Андрея Леонидовича. Внимание на экран. Добрый день, дорогие друзья. Рад приветствовать золотых медалистов 9-го сезона Всероссийской олимпиады студентов «Я профессионал». Примите мои самые теплые поздравления. Вы прошли серьезный отбор и заслужили право быть среди лучших. В этом году на Олимпиаду зарегистрировались более 215 тысяч студентов. Абсолютный рекорд за всю историю проекта. Из них золотых медалей удостоены всего 133 человека. Это вы. Олимпиада выступает надежным индикатором качества человеческого капитала. И это достижение – ваш пропуск в мир больших возможностей. Банк ВТБ поддерживает проект с самого его основания, с 2017 года. Без малого 10 лет мы находим здесь уникальные кадры. С момента запуска проекта банк выступает генеральным партнером 2 профильных направлений – финансы и кредит и бизнес-информатика. В 9-м сезоне по этим 2 дисциплинам зарегистрировались более 19 тысяч участников, а золотых медалей в них удостоены лишь 5 человек.
Именно такие активные, амбициозные, готовые брать на себя ответственность специалисты и нужны банку ВТБ. Мы, конечно, берем на заметку участников Олимпиады и приглашаем в команду самых сильных. Мы знаем, тот, кто прошел этот отбор, умеет думать, оперативно решать сложные задачи и не боится вызовов. Диплом Олимпиады «Я профессионал» для нас – знак качества в резюме соискателя. Банк ВТБ всегда открыт для вас. Присоединяйтесь. Дорогие друзья, впереди у вас новые вершины. Олимпиада дала вам не только золотую медаль, она дала уверенность в своих силах, опыт преодоления комплексных испытаний. Вы приобрели новых друзей, наставников, громко заявили о себе в профессиональной сфере. Смелее ставьте цели, не бойтесь рисковать и используйте каждый шанс, который предлагает жизнь. Желаю вам новых успехов и свершений. И я прошу подняться на эту сцену для приветственного слова и награждения нашего друга, партнера и вообще хорошего человека, старшего вице-президента банка ВТБ, руководителя департамента по работе с персоналом Глеба Ермакова. Всем добрый день. Я очень рад сегодня в очередной раз быть здесь, чтобы поздравить всех вас. Вот мы только что с экранов слышали впечатляющие цифры. 215 тысяч заявок и всего лишь 133 золотых медалиста. Это колоссальный отбор, и, конечно, такой успех не может быть случайным. Вы к нему пришли каждый своим путем, но очевидно, что вас объединяет несколько качеств, которые, опять же, не могут быть случайными. Вы не только большие профессионалы своего дела, вы люди, которые уже сейчас проявляют большую настойчивость, упорство, сталкиваясь в том числе с объективными сложностями, которые невозможно избежать, когда ты идешь к таким большим победам. И поэтому это действительно свидетельство того, что вы уже сейчас, в столь молодом возрасте, выделяетесь в среде такой же талантливой молодежи, которая вас окружает в своих вузах. Но я хотел бы всем вам пожелать удачи. На мой взгляд, это тот компонент, тот множитель, который может многократно мультиплицировать все ваши позитивные качества и привести вас к тому успеху в жизни, которого вы точно заслуживаете. И не надо думать, что удача – это вещь нерукотворная, везет тому, кто везет. Вы уже сейчас ею точно не были обойдены. Вы родились в тех семьях, которые дали вам импульс, стимул к успеху в жизни. Это не обязательно были суперблагополучные семьи, но это были те семьи, которые дали вам этот стержень по жизни. Вы заканчиваете или уже закончили те вузы, в которые тоже прошли большой конкурс. Сейчас уже проявили свои качества для того, чтобы победить в таком колоссальном конкурсе. Но впереди еще больше испытаний. И одно из самых главных из них, конечно, выбор первого работодателя, который даст вам настоящую путевку в жизнь и научит ремеслу, которое, собственно, в дальнейшем вы сможете уже развить. Переходя к номинациям, которые мы сегодня здесь представляем, финансы и кредиты, бизнес-информатика, я хотел бы сказать, что мы отмечаем вот по сравнению даже с первыми годами Олимпиады колоссальный прирост тоже интереса по ним, хотя, казалось бы, это те специальности, которые всегда востребованы. 19 тысяч заявок и всего лишь 5 золотых медалистов. И, наверное, для меня особая отрада в том, что среди этих медалистов уже есть одна девушка, Регина Агаронян, которая уже некоторое время тому назад, успешно закончив финансовый университет, и в том числе учившись на базовой кафедре ВТБ, которую мы уже не первый год там имеем, получила предложение от нашего банка прийти к нам на работу и прошла уже за это время определенный путь от начинающего специалиста до эксперта в рыночных рисках. И я прежде всего хотел бы пожелать всем вам, вне зависимости от того, как будет в дальнейшем развиваться ваша карьера с точки зрения функциональности, внимательно относиться к тем выборам, которые вы будете делать по жизни, выбор работодателя,
– это одна из самых важных вещей. Попасть под крыло большого самолета, который действительно даст вам эту путевку в жизнь. Это большое счастье, что у вас есть возможность на таком форуме иметь прямой контакт с самыми крупными компаниями, корпорациями нашей страны в самых различных отраслях. В том числе для ребят, которые приехали издалека, не будучи москвичами или питерцами. Для вас это колоссальный лифт в будущее. Я считаю, что это одна из прекрасных возможностей, которые дает Олимпиада. Успехов вам и удачи! Глеб, спасибо большое. Я прошу присоединиться к Глебу проректора по маркетингу и работе с абитуриентами финансового университета Светлану Брюховецкую. Пока Светлана выходит, хочу сказать, что каждый год, каждый сезон ВТБ проводит 2 образовательных форума по бизнес-информатике и финансам и кредиту. И я сейчас с уверенностью могу утверждать, что эти форумы стали уже просто легендой Олимпиады и прочно вошли в историю студенческой олимпиадной жизни. Спасибо огромное за это ВТБ. Добрый вечер всем. Финансовый университет является партнером Олимпиады и партнером банка ВТБ, начиная с первого года ее проведения. И за все эти годы я вижу, что мы только укрепляем наш союз, мы расширяемся, расширяется количество ребят, которые понимают ценность этой Олимпиады, понимают тот value, тот результат, который они могут получить для себя в будущем. И мне хотелось бы поблагодарить, в первую очередь, команду организаторов Валерию Александровну за то, что вот этот проект, он развивается. Ведь на самом деле, ребят, вот кто-то из вас разве может сказать, что есть какая-то олимпиада студенческая в России лучше, чем «Я профи»? Я думаю, что нет. Поэтому финансовый университет ценит и, я думаю, по достоинству оценивает ребят, победителей Олимпиады, и уровень тот, который они показывают. И мы учитываем результаты Олимпиады и при поступлении в магистратуру, это практически гарантированное поступление на бюджет, и при поступлении в аспирантуру. И я надеюсь, что ребят-победителей и направлений в Олимпиаде будет только больше, союз с партнерами будет только крепче. Это очень хорошо, что мы с вами умеем создавать такие коалиции, которые позволяют нам воспитывать элиту будущих наших лет и на ту элиту, на которую мы сможем опираться и которая в дальнейшем будет руководить страной. Спасибо вам, ребята, и всем хочу пожелать эти инвестиции в себя. Пусть принесут вам результат, пусть ваша жизнь будет эффективной, пусть вы поймете, что ваши сегодняшние достижения – это вклад в будущее, в то, что вы получите. Всем желаю успехов. Спасибо. Спасибо большое, уважаемые партнеры. Но в чем-то уникальный момент. На сцену сейчас поднимется двукратный медалист по направлениям финансы и кредит, золото, и направление экономика, бронза, студент Высшей школы экономики Дмитрий Монахов. Для Дмитрия эта Олимпиада оказалась не только богатой на медали, но и довольно романтичной. Дмитрий во время соревнований поделился ручкой с одной из участниц, а после тура получил номер ее телефона. Сейчас будем вручать 2 золотые медали по направлению бизнес-информатика. Приглашается Владимир Безруков, студент Нижегородского филиала Высшей школы экономики. Во время прохождения испытаний Владимиру очень помог его трудовой опыт. Даже финальный проект напоминал рабочие процессы. И Владимир блестяще с ним справился. На сцену приглашается Роман Титов, студент Дальневосточного федерального университета. Даже джетлаг не остановил Романа на пути к победе. А особенно он оценил, что судьи не судили по усредненным критериям, а размышляли с ним вместе, чтобы понять ход мыслей и оценить его по достоинству.
Направление «Финансы и кредит». Золото берет Регина Агаранян, студентка финансового университета при правительстве Российской Федерации. Участие в Олимпиаде стало для Регины важной проверкой профессиональных компетенций. Оно позволило не только систематизировать знания в области банковского риск-менеджмента и пруденциального регулирования, но и объективно оценить свой уровень. Победа позволит ей продолжить обучение в выбранном направлении. Ну и теперь совместное фото. Смотрим на фотографа, улыбаемся. Ох, спасибо огромное. И теперь самое время передохнуть и прожить полученные эмоции эйфории под прекрасную музыку. Снова на сцене Илья Папаян, российский пианист, лауреат международного конкурса имени Петра Ильича Чайковского в номинации фортепиано, лауреат международного конкурса пианистов, композитор и дирижеров имени Сергея Рахманинова. Вы услышите очень необычную виртуозную импровизацию на знакомые классические музыкальные темы. Рэктайм на тему Бетховена к Элизе, Итана Услана, вариации на тему из оперы «Кармен» Жоржа Бизе Владимира Горовица.
Илья Папаян. Ну, очень символично, что после такого знакомства с такой креативной аранжировкой классических произведений мы переходим к блоку креативных индустрий. И для приветственного слова и награждения встречаем на этой сцене заместителя министра культуры Российской Федерации Сергея Першина, генерального директора Российской государственной библиотеки Вадима Дуду, вице-президента, руководителя комплекса управления персонала АФК «Система» Ларису Пастухову и исполняющего обязанности ректора Московского государственного института культуры Дмитрия Сидорова. Ну, по нашей традиции, Лариса первая подходит к микрофону. Дорогая Валерия, дорогие коллеги, дорогие ребята, наставники. Мы уже не первый год участвуем в экспертизе, в организации, наверное, тоже прекрасной Олимпиады «Я профессионал» и очень радуемся. Радуемся тому, что год от года, я думаю, здесь я буду права, Валерия, наша молодежь все лучше и лучше. Все интереснее и интереснее, все целеустремленнее и целеустремленнее. И это, конечно, бесконечно нас радует. АФК-система – это крупная корпорация, которая объединяет очень разные компании из разных отраслей российской экономики. Это и частный космос, и искусственный интеллект, и телеком, и фарма, и самые новейшие технологии. И, конечно, мы ждем всех вас, думающих, ищущих, тех, кто неравнодушен, кто хочет профессионально и личностно развиваться. Ждем вас у нас. Я желаю вам, дорогие ребята, успехов, неиссякаемой энергии и терпения в покорении вершин на вашем профессиональном пути. Ну и, конечно, чтобы и в семейном плане вы тоже преуспевали, чтобы карьера шла рука об руку с созданием семьи, с развитием, в том числе на таком личном профессиональном поприще. Я, наверное, передаю микрофон... Ларис, нет, извиняюсь. Изменения Так. в сценарии. Просто дело в том, что джентльмены еще не все вопросы обсудили. Поэтому я приглашаю на сцену Дарью Козлову, директора Яндекс.Образования. Дарья, пожалуйста, сразу к микрофону. Джентльмены, Олимпиада объединяет. Продолжайте обсуждать. Замечание. Вот за что мы любим Валерию Александровну, это за умение в любой ситуации очень точно ее сорганизовать и смодерировать. И я хочу начать, на самом деле, Валерия Александровна, с слов благодарности вам и команде. 9-й сезон, масштаб, который вот достоин наццентра «Россия». И я лично прекрасно помню, как мы собирались на первое обсуждение этого проекта. Нас было мало, у нас было много скепсиса, потому что сроки были супер сжатые. И огромная благодарность вам и от компании Яндекс, которая была в числе первых заговорщиков, и от университета ИТМО, кто был тоже в числе первых соорганизаторов. Благодарность за то, что вы вот этот стандарт качества «Я профессионал» держите и развиваете этот фантастический проект. Таких олимпиад других нет в нашей стране. Спасибо вам огромное. Спасибо. Да, друзья, давайте поблагодарим Валерию Александровну и команду.
Ну а как человек, отвечающий на этой сцене немножечко, в том числе за технологии искусственного интеллекта, до меня был коллега Юнусов, который тоже про это говорил. Я хочу, конечно, каждому победителю сегодня сказать, что если вы еще не делаете свои задачки в партнерстве с искусственным интеллектом, то срочно сегодня надо начать делать, потому что это то, что определит вашу конкурентоспособность в будущем. И пробуйте в любом направлении, победитель любого трека должны усиливать себя, конечно, сейчас этой технологией, этой возможностью. И я уверена, что здесь и в партнерстве с Яндексом совершенно точно будет уместным. Поэтому поздравляю всех победителей и горжусь вашими достижениями. Спасибо. Спасибо большое. Джентльмены, в бой! Добрый день, дорогие друзья. Вы знаете, я со многими своими коллегами, единомышленниками уже не впервые участвую в церемонии награждения. Видимо, в этом вряд ли нас в ближайшее время заменит искусственный интеллект. И хочу вам сказать, что поскольку это не первый раз, вот мы уже чувствуем себя профессионалами. Поэтому в этом мы точно профессионалы. Мы сейчас порадуемся за вас, а вы давайте порадуйтесь за нас хотя бы немножко. Поаплодируйте. Вот. Очень бурно со своими коллегами сейчас обсуждал то, что, конечно, традиция, вот когда мы слышим это слово, нам кажется, что это исключительно про прошлое. А на самом деле нет, потому что традиция, она живет во времени, она идет в ногу со временем, остается актуальной, использует новые формы, новый язык. И в этом смысле она объединяет прошлое и будущее. И мне кажется, что здесь отличная параллель с вами, потому что вот ваши работы, конкретно в этом треке, да, они, базируясь или основываясь на нашем культурном базисе, с удовольствием смотрят вперед, тянутся к светлому будущему, соединяют это прошлое, наработки, опыт, традицию с каким-то свежим взглядом. И я думаю, что именно за это вас сегодня мы и будем награждать. Вы будете получать, собственно говоря, свои награды, а мы будем за вас искренне радоваться. Поздравляю вас. Добрый день, уважаемые друзья, дорогие друзья. Я поймал ваш укоризненный взгляд. Обнаглевшие чиновники совещания прямо на сцене проводят. Но это Сергей Васильевич. Вот это вот он. Да. Я как библиотекарь начну с книг, с вашего позволения. Вы же давно библиотекаря не видели. Была такая замечательная книга, называется она «Бизнес пляшет под дудку таланта». Кто-нибудь читал эту книгу? Есть в зале такие люди? Отлично, забытая книга, значит точно там все правда. «Бизнес пляшет под дудку таланта». Поверьте, талант – это самое главное, что есть на земле. Вы профессионалы, вы талантливый. И поверьте, что не вы будете стоять в очередь в крупные компании за тем, чтобы получить там работу, а очень скоро самые крутые компании этой страны, и не только этой, будут стоять в очередь за вами. Так и будет. Я вам этого желаю. А еще я вам желаю большого труда, большой работы и очень много упорства. Сегодня день памяти Эрнеста Хемингуэя. И у него есть замечательный рассказ «Старик и море». Я очень надеюсь, что вам повезет немножко больше, чем старику, и вы сохраните эту большую, знатную рыбу, этот улов. Желаю вам счастья и удачи. Продолжая это прекрасное выступление по волнам и строкам книг, я, пожалуй, скажу вам, друзья, что самое главное – это то, что вы, преодолевая миллионы трудностей, массу противоречий, где-то даже препятствуя каким-то вызовам, дошли до финала и победили. Вот самое главное, что есть в человеке, это его воля к победе.
И все остальное – это уже вторично. Да, вот прошу прощения перед коллегами из Яндекса, но когда мы получили высокотехнологичный способ расчетов, мы счеты заменили калькулятором. Ну, у нас теперь есть искусственный интеллект, это еще один высокотехнологичный калькулятор, а пользоваться им будете вы. Потому что ни одна традиция, ни одна из стратегий развития культуры, ни одно из видов искусства никогда не подчиняется сухим расчетам. Это всегда эмоции, это всегда чувства, и это всегда вот то самое преодоление, вот та самая воля, которая есть в каждом из вас. Друзья, поздравляю всех с победой, и помните, культура – это единственное, что остается, когда все остальное забыто. Спасибо. Спасибо большое, и мы переходим к награждению. Я приглашаю на сцену Елизавету Кудрявцеву, студентку Московского государственного института культуры. Золотая медаль в направлении креативной индустрии. Елизавета осталась очень довольна интересными задачами и культурной программой Олимпиады, и, конечно, окружением таких же ярких, как она. Дарья Кузьмичева, студентка Санкт-Петербургского государственного института культуры. Дарья начинала участие без особых ожиданий. Каждый проход на следующий этап был для нее приятным удивлением. В финале еще сомневалась в хорошем результате, а в результате золото. В планах победительницы магистратура. Георгий Шарипов, студент Московского физико-технического института. Георгий второй год принимает участие в Олимпиаде. Серебро прошлого года сподвигло его погрузиться в проектную работу в сфере креативных индустрий. Он стал изучать нейросети, применять их в креативных процессах, собирать команду, нарабатывать компетенции и превращать идею в полноценный проект. И к золоту он пришел уже с сформированным стартапом, практическим опытом и пулом достижений. В направлении дизайн золото берет Вероника Павинская, студентка Государственного института русского языка имени Пушкина. Вероника пришла на Олимпиаду проверить свои силы в новом для нее профиле, ведь изначально по специализации она филолог. Силы проверены, золото заслужено, льготы на поступление в магистратуру на дизайнера получены. Направление языкознания и литературоведения. Мария Нежельская, студентка Кубанского государственного университета. Мария в Олимпиаде 4-й год. В свое время дипломы, полученные здесь, помогли ей успешно пройти отбор на стажировку помощника организатора в учебный центр «Сириус». А стажировка там, в свою очередь, значительно прокачала навыки Марии, которые позволили ей получить в этом году золото. В направлении журналистика у нас 2 медали. На сцену приглашается Варвара Дерябкина, студентка Санкт-Петербургского государственного университета. Варвара – активная участница и победитель многочисленных соревнований, олимпиад и конкурсов, но именно победа в «Я профессионал» позволила ей поступить в выбранную магистратуру без тревог и экзаменов. И к нам присоединяется Полина Зорина, студентка Московского государственного университета имени Ломоносова. Еще на 4-м курсе Полина решила, что хочет поступить в высшую школу экономики и сразу зарегистрировалась на Олимпиаду «Я профессионал». Знала, куда идти за реальной возможностью исполнить свою мечту. Теперь мечта у нее в кармане. Ну, а теперь надо сделать суперкрасивую фотографию. Ну, что вы колбасой растянулись? Танцуйте ближе друг к другу. У вас креативной индустрии блог. Ну, ближе к друг другу, ближе. Обнимайтесь. Там. Креативная должна быть фотография. Культура объединяет. И Олимпиада «Я профессионал» тоже. Спасибо огромное. И мы переходим к следующему блоку. Я приглашаю на сцену директора по коммуникациям президентской платформы «Россия – страна возможностей» Ольгу Добрину. Первого проректора по образовательной деятельности Российского университета дружбы народов Юлию Эбзееву. Проректора по молодежной политике и организации приема Санкт-Петербургского государственного университета Александра Бабича. Ольга Николаевна, начинайте, пожалуйста, приветствие. Добрый день, дорогие золотые медалисты. Рекордный сезон Всероссийской Олимпиады «Я профессионал». Более 215 тысяч участников. И только
0,1% – это золотые медалисты. Я горжусь тем, что такой проект есть в экосистеме президентской платформы «Россия – страна возможностей». От всей души желаю вам удачи, не бояться нового, всегда помнить о том, что Россия – страна возможностей, и вы – кадровый резерв этой страны. Поздравляю! Добрый день, дорогие друзья! Большое спасибо за честь присутствовать на этом мероприятии. И я очень рада, что наш университет, Российский университет дружбы народов, является организатором по направлению туризм. И это не случайно. Слоган нашего университета «Открой мир в одном университете». Ведь, находясь в нашем университете, вы можете познакомиться со студентами из 170 стран. Поэтому мы знаем, как организовывать маршруты, как находить нужные дороги, как встречать, как встречаться и как быть гостеприимными. А еще я хочу пожелать абсолютно всем собравшимся мечтать. Ведь все, что создано человеком, когда-то было мечтой. Поэтому мне кажется, что профессионалами становятся только те, кто ставит заведомо, казалось бы, недостижимые цели и прямо идут к их реализации. Поэтому большое спасибо за то, что мы собираемся здесь, профессионалы, еще не совсем профессионалы, эксперты, за то, что мы встречаемся с знакомыми, близкими, любимыми людьми, за то, что мы встречаем вас, дорогие молодые коллеги, и потом работаем с вами, и за то, что мы имеем возможность следить за мечтами и целями нашей молодежи. Всем хорошего дня, хорошего лета и, естественно, достижения ваших мечтаний. Здравствуйте, дорогие ребята, уважаемые родители, коллеги. Прежде всего, конечно, хочу выразить слова благодарности всем организаторам Олимпиады, администрации президента Российской Федерации, Министерства науки и высшего образования Российской Федерации, Ассоциации вузов-организаторов Олимпиады «Я профессионал», лично Валерии Александровне за проведенную работу. Хочу поздравить вас с достижением. И хочу сказать, что, конечно, это ваше личное достижение, но это достижение ваших родителей. Поэтому те, кто сегодня пришел с родителями, обнимите их, скажите спасибо. Низкий поклон родителям за их вклад в ваше будущее. Это достижение и ваших педагогов, учителей. Очень важно сказать слова благодарности своим учителям. Ведь мы получаем от них не только профессиональные знания, навыки, но и уроки, скажем так, и личной практики. Смотря на их жизненный путь, мы делаем для себя какие-то выводы, растем, становимся личностями. И вот говоря про учителей, я не могу не сказать про Людмилу Алексеевну Вербицкую. В этом году нашему ректору, великому ученому-русисту могло бы исполниться 90 лет. 16 июня президентом Российской Федерации Владимиром Владимировичем Путиным был издан указ об увековечивании памяти Людмилы Алексеевны. И Людмила Алексеевна, конечно, она для нас, для всех, для универсантов нравственный пример. Она прожила трудную, сложную, но интересную, насыщенную жизнь. Ее отец Алексей Александрович Бубнов, секретарь Ленгорисполкома, был репрессирован по Ленинградскому делу в 1949 году. Представляете себе жизнь дочери врага народа. И Людмила Алексеевна, несмотря на все трудности этой жизни, смогла выстоять, сохранить открытость, душевное тепло и любовь. Любовь к людям, любовь к своему делу, любовь к университету, про который она говорила. Университет – это вся моя жизнь. И, конечно, любовь к родине. И поэтому вы, конечно, стали профессионалами. И в своей трудовой деятельности, и в личной жизни вы должны поступать правильно, профессионально, но вы должны поступать с любовью к своей родине, к России. Поздравляю вас, ребята! Спасибо большое. Переходим к награждениям. На очереди направление «География». На сцену приглашается Игорь Чепелев, студент Санкт-Петербургского государственного университета.
За свою победу Игорь благодарен родителям, которые дали воспитание и правильные книги, которые помогли ему найти свою стезю. А также он благодарен своей девушке, с которой они вместе готовились и писали все Олимпиады. На сцену приглашается Ян Тимофеев, студент Санкт-Петербургского государственного университета. Золото в направлении урбанистика. Научный интерес Яна – изучение пространственного измерения городской экономики и исследования в девелопменте. Он принимает активное участие в научных конференциях, публикуется в международных российских научных журналах. В направлении юриспруденция побеждает Иван Деркач, студент Санкт-Петербургского государственного университета. Иван 3 года с Олимпиадой и каждый год повышал уровень своей медали. Здесь он усилил свои профессиональные навыки и компетенции, познакомился с карьерными перспективами в области юриспруденции и выстроил эффективную коммуникацию с потенциальными работодателями. На сцену приглашается Аревик Сарксян, студентка Российского университета дружбы народов. Золото в направлении туризм. Аревик – автор 8 научных публикаций и 1 патента на базу данных этнографических объектов Армении. Олимпиада помогла ей расширить свои компетенции и приблизиться к поступлению на следующую ступень образования в любимом университете. На сцену приглашается Любовь Соловьева, победительница в направлении геологии, студентка Российского университета дружбы народов. Поучаствовать в Олимпиаде Любови предложил ее муж, а маленькая дочь добавила вдохновение к победе. Результатом стала не только медаль и бесценный опыт, но и уважение со стороны коллег. На сцену приглашается Александр Безукладнов, студент Российского университета дружбы народов, получивший золотую медаль в направлении агропромышленный комплекс. Победа в Олимпиаде на 4-м курсе бакалавриата в свое время помогла Александру поступить в магистратуру без вступительных испытаний. Ну и теперь красивое фото. Фотографируемся. Вот это мы понимаем. Спасибо большое. Партнеры следующего блока – ТМК ТУЮ и ПАО ТМК. Это тот партнер, который с первого года поверил в идею проекта. И когда еще ничего не было, и было много дискуссий, много сомнений, трубная металлургическая компания вошла в проект, и все эти 9 лет идет плечом к плечу рядом с нами. За все сезоны, а именно в 9-м сезоне у нас набралось рекордное количество регистраций по 2 направлениям, которые курирует наш партнер. Программная инженерия и материаловедение и технологии материалов. Причем в программной инженерии у нас абсолютный рекорд – более 15 тысяч регистраций. И коллеги также участвуют в составлении нашей юбилейной книги, куда войдут истории самых выдающихся победителей, дипломантов, участников Олимпиады. И я приглашаю для награждения исполнительного директора корпоративного университета ТМК ТУЮ Елизавету Болгову. Здравствуйте, здравствуйте, уважаемые коллеги, уважаемые медалисты. Валерия Александровна, вы, кажется, сказали все, что я планировала сказать. Действительно, трубная металлургическая компания с первого сезона является генеральным партнером Олимпиады, и это неспроста. Для нас это элемент большой профориентационной системы, потому что мы верим в то, что вы, ребята, молодое поколение, активных, амбициозных, мыслящих, смелых, это наше будущее. Поэтому, конечно, для нас это важно. И мы действительно в этом году традиционно выступили партнерами в 2 направлениях. Из суммарно 20,5 тысяч участников только, наверное, 4 суммарно являются золотыми медалистами. Это, конечно, огромный путь, который вы прошли. И мы, безусловно, рады не только сегодня вас наградить, но и, конечно же, видеть вас в числе будущих наших коллег, молодых партнеров. Вам я желаю удачи, успехов в вашем дальнейшем пути. Ну и встретимся при желании в трубной металлургической компании.
Итак, направление программная инженерия. На сцену приглашается Алина Логачева, студентка инженерно-технологической академии Южного федерального университета в городе Таганроге. Алина девушка серьезная и уже запускает свой стартап, проект образовательной платформы. Победа в Олимпиаде добавила бонусов для ее личного портфолио и поможет в дальнейшем при поступлении в магистратуру. И еще я приглашаю на сцену Степана Корж, студента Уральского федерального университета имени первого президента России Бориса Ельцина, который завоевал золотую медаль в направлении технологии медицины будущего. Победа в Олимпиаде для Степана – первое значимое достижение в период студенчества. Но на будущее у него вполне себе амбициозные планы в реализации своей проектной деятельности. Фотография. Спасибо большое. Спасибо. Ну а мы переходим в следующий блок. ПАО ГМК «Норильский никель» в этом сезоне впервые провел финал направления «Горное дело» в очном формате в Москве и подарил финалистам сертификаты на стажировку «Профстарт». Ребята были в восторге. Надеюсь, получение медали вызовет у них не меньший восторг. И для вручения наград мы приглашаем на сцену директора департамента компенсации и льгот компании «Норильский никель» Юлию Дьякову и директора филиала Университета науки и технологий МИСИС в городе Алмалык, Узбекистан, Фархатбека Умарова. Добрый день, дорогие друзья. Компания «Норникель» является партнером Олимпиады «Я профессионал» с 2022 года. И для нас это не просто спонсорство, это инвестиция в будущее отрасли, в технологический суверенитет страны. В 9-м сезоне ребята решали настоящую производственную задачу. Предлагали обеспечение комфортных температурных режимов для рабочих мест для глубоких рудников. Если честно, мы были очень впечатлены, насколько качественными, глубокими и профессиональными оказались результаты решения этих кейсов. Поэтому всем финалистам Олимпиады были предложены сертификаты на стажировку в компании «Норникель». Мы рады пригласить вас в Арктику, готовы дать вам амбициозные задачи, доступ к самым передовым технологиям и экспертам. И я уверена, что Норильск для вас будет не просто точкой на карте, а тем самым трамплином для яркой карьеры и вашего будущего. Спасибо. Дорогие друзья, уважаемые коллеги, дорогие медалисты, для меня очень большая честь сидеть на такой высокой сцене, которой сегодня я представляю Республику Узбекистан. Я профессионал. Это Олимпиада не только, так скажем, развивается в Российской Федерации или является всероссийским, но и даже, можно сказать, что является и международным, потому что мы, Узбекистан, тоже участвуем в этих конкурсах, в этих Олимпиадах, так как в Узбекистане на сегодняшний день функционирует 15 российских вузов Российской Федерации. Вот, мы представляем МИСИС в Узбекистане. Валерий Александрович, я хотел поблагодарить вас за приглашение, за участие в такой столь высокой Олимпиаде. Мы всегда будем с вами. Спасибо большое еще раз. Поздравляю. И перед тем, как перейти к награждению, я просто хочу еще раз повторить, что сейчас происходит. Вот представьте себе, Всероссийская Олимпиада студентов, которая рассказывает по всей стране: вот у нас Олимпиада, участвуйте. А здесь Узбекистан, филиал российского вуза в Узбекистане. Ну, конечно же, я пристаю в филиалы российских вузов во всех странах СНГ. Но когда мы увидели результаты, что из Алмалыка у нас не просто есть участники, не просто есть дипломанты, а есть золотой медалист по направлению «Горное дело», я написала сразу же Фархатбеку Юркуловичу. И вот представляете, какая поддержка, когда с одним золотым медалистом приезжает директор филиала для того, чтобы разделить радость этой победы. Глубокая признательность и уважение. Даниил Ермаков, студент филиала Университета науки и технологий МИСИС в городе Алмалык, Узбекистан.
Сейчас Даниил уже работает в своем филиале, может делиться опытом со студентами, помогать им видеть возможности за пределами обычной учебной программы и мотивировать участвовать в олимпиадах и инженерных конкурсах. Мы ждем следующих золотых медалей из Алмалыка. Спасибо, спасибо. Продолжаем нашу церемонию. Финалы направлений Тюменского индустриального университета прошли на площадках «Газпрома» в Москве, Санкт-Петербурге, Тюмени и Сургуте. И несмотря на то, что коллеги первый год с Олимпиадой, они показали высокие результаты. Для награждения в следующем блоке мы приглашаем на сцену ректора Тюменского индустриального университета Юрия Клочкова. Дорогие друзья, для нас это такое первое участие. И я должен Валерию Александровну поблагодарить за то, что она поверила в нас, доверила нам два направления. Это и нефтегазовое дело, и российская арктика территория профессионалов. В ней приняло участие больше 14 тысяч студентов. Это говорит о том, что мы правильно выбрали направление, правильно организовали. Я должен благодарить наших партнеров. Это и Банк ВТБ, и «Газпром», и «Сургутнефтегаз». И, конечно же, без наших губернаторов Тюменской области и Хмао-Югры такой бы успех не состоялся. Поэтому спасибо всем огромное и большая благодарность студентам, которые приняли участие и победили в нем. Я приглашаю на сцену Александра Амосова, студента Российского государственного университета нефти и газа имени Губкина. Золотая медаль в направлении нефтегазовое дело. Олимпиада позволила Александре проверить свои знания и применить опыт, полученный за период обучения. Каждый этап Олимпиады от отборочного до финального тура сопровождался волнением и внутренним напряжением, но при этом росла уверенность. В результате поздравляем! Анастасия Деева, студентка Тюменского государственного университета. Золото в направлении нефтегазовое дело. Я никогда не думала, что у этого направления женское лицо. После известия о том, что Анастасия получила золотую медаль, она поняла, что способна на гораздо большее, чем она себе представляла. Ведь практически все этапы Олимпиады проходили параллельно с другими защитами проектов в разных городах. К этапам Олимпиады Анастасия подходила практически выжатой, но совершала рывок и снова побеждала. В направлении российская Арктика, территория профессионалов, у нас два медалиста. Это Сергей Гриценко, студент Тюменского индустриального университета. На полуфинале Сергей, чтобы выполнить задание, буквально за пару часов освоил обновленную программу для моделирования. А еще он реализует собственный проект под названием «Роботизированный комплекс для диагностики электроподстанций». И просим к нам присоединиться Нику Халилову, студентку Московского государственного университета имени Ломоносова. Она получает даже 2 медали: бронзу за машиностроение и золото в направлении Арктика, территория профессионалов. Встречайте, студент Санкт-Петербургского политехнического университета Петра Великого Алексей Феофилов. Алексей за 3 года участия собрал все виды медалей: бронзу, серебро и вот уже 2-е золото. Мне кажется, это заслуживает отдельных аплодисментов. Юрий Сергеевич, сейчас медали отливают. Сейчас будет горячая медаль, свежеотлитая. Подождите, рано обниматься. Опять изменения в сценарии. Сейчас нельзя обниматься. Сейчас еще будем награждать. За того парня сейчас надо еще. Направление транспорт следующее у нас, да? 2 медалиста здесь. Давайте приветствуем на сцене Дмитрия Головкина, студента Петербургского государственного университета путей сообщения императора Александра I. Благодаря Олимпиаде сбылась давняя мечта Дмитрия побывать в Москве. Надеемся, что приезд в Москву и, возможно, выход на эту сцену у него не последний. На сцену поднимается Данил Едреев, студент Санкт-Петербургского государственного университета гражданской авиации. Из года в год Данил выбирает на Олимпиаде направление транспорт, потому что сейчас его особенно занимает тема региональных и местных авиаперевозок. В феврале он даже выступал на конференции «Тренды экономического развития транспорта и логистики». Можно обниматься.
и драйвово фотографироваться. Спасибо огромное Юрию Сергеевичу. Ребята, поздравляем. И переходим к следующему партнеру. Наш партнер ПАО «Полис» каждый год с начала сотрудничества проводит очный финал направления металлургии в Красноярске и знакомит участников с реальной отраслевой экспертизой через экскурсию в исследовательский центр компании. Это невероятно вдохновляет ребят и заряжает на победу. И я прошу подняться на сцену директора департамента по управлению численностью и совокупным вознаграждением управляющей компании «Полюс» Максима Кузьмина. Спасибо за предоставленное слово. Во-первых, от лица руководства компании «Полюс» хотелось бы всех поприветствовать, дорогих победителей Олимпиады, уважаемых коллег, партнеров, организаторов. Наша компания поддерживает данный проект с 2021 года. И очень приятно видеть, как из года в год интерес к Олимпиаде в целом, интерес к нашему сектору металлургии, а от этого и интерес к отрасли от года в год растет. Но главный успех, я считаю, это то, что данный проект стал действительно эффективной, действительно реальной площадкой возможностей. И это благодаря, конечно же, вкладу родоначальников, идеологов этого мероприятия. Так, например, многие участники, победители и призеры Олимпиады уже связали свой трудовой путь с нашей компанией. А для нас, как для лидера отрасли, это возможность привлекать поистине талантливые умы, поистине талантливых ребят к нам в команду. Поэтому искренне поздравляем всех победителей Олимпиады и ждем вас в нашей золотой команде. Спасибо. Ну что ж, направление металлургии у нас на очереди. На сцену приглашается Ольга Сидокина, студентка университета науки и технологий МИСИС. Участие в Олимпиаде открыло для Ольги доступ к сообществу амбициозных и высокомотивированных единомышленников. Особенно ценным для нее стал прямой диалог на финале Олимпиады с отраслевыми экспертами компании «Полюс». Это позволило глубже погрузиться в актуальные вызовы и технологические тренды современной металлургии, что очень важно для молодого ученого. На сцену приглашается Артем Залимов, студент университета Дубна. Золото в направлении химическая технология. У Артема есть патент на стадии регистрации на новый экспресс-метод выделения экзосом из биологических образцов для применения в диагностике различных заболеваний. Победа в Олимпиаде позволяет ему поступить в магистратуру МФТИ и продолжить свои научные разработки на новом уровне. Приглашаю на сцену Сергей Чебунин, студент Санкт-Петербургского горного университета. Благодаря участию в Олимпиаде Сергей развил необходимые профессиональные навыки и харды, и софты. И защита проекта на публике тоже сильно помогла. Благодаря полученным навыкам ему удалось попасть на производственную практику туда, куда он хотел – в Сибур Инновации. Ну, где энергия? Энергию давайте. Спасибо большое. Следующий блок нашей церемонии посвящен премудростям маркетинга. ООО «Сбермаркетинг». Прям песня такая. ООО или ООО. Ох уж этот Сбермаркетинг. В первый сезон поддержки направления рекламы и связи с общественностью радушно принял участников на экскурсии в офисе и показал, как устроено рекламное агентство, работа с клиентами и карьерный вход в профессию. Сегодня они подготовили в подарок победителям мерч. И мы просим выйти на сцену директора агентского направления «Сбермаркетинг» Батурину Елену. И у меня написано ректора Казанского федерального университета Ленара Ринатовича Сафина. Так. Занимаются маркетингом, видимо. Так. И шпаргалки не написали. Так, хорошо. Пока ведут. Ну, давайте поменяем. Поменяем последовательность. Или не будем менять последовательность? Елена Андреевна, нам свет мешает понять, вы ли это. Точно вы.
Проходите на сцену. Просим сразу к микрофону. Добрый вечер. Добрый вечер. Хорошо, что я приехала пораньше. Смогла быть здесь и кого-то вроде бы подстраховать. Да, рада всех вас видеть и благодарю за приглашение. Сегодня мы поздравляем двух сильнейших участников Олимпиады. Это те ребята, которые стали лучшими среди 13 тысяч человек. Представляете, какой огромный конкурс. Кажется, даже в вузах нет такого конкурса. То есть стать победителем Олимпиады – это большая честь. Это значит показать, что ты не на словах, а на деле действительно можешь, своя целеустремленность. Для нас это очень важно. Мы представляем команду Сбермаркетинга. Это рекламное агентство. Мы занимаемся маркетингом, рекламой. И мы выступаем партнером в категории, посвященной рекламе. И для нас, как для части компании группы Сбер, важно поддерживать социальную повестку, важно развивать индустрию, которую мы представляем, индустрию рекламы. И один из наших фокусов – это работа с молодежью и поддержка молодежи. Поэтому я искренне рада, что два прекрасных молодых человека стали победителями и показали такие результаты. Я бы, честно, хотела, чтобы и мои дети могли похвастаться таким резюме, такой целеустремленностью. Наверное, сейчас нужно пригласить этих прекрасных двух людей сюда. Сейчас они уже идут. Итак, направление рекламы и связи с общественностью. Здесь у нас два медалиста. На сцену приглашается Елизавета Горина, студентка Высшей школы экономики. Научный интерес Елизаветы – развитие внутреннего туризма и малых территорий России. Ей было особенно приятно посетить Казань в рамках финала Олимпиады. Она постаралась совместить подготовку с изучением культуры Татарстана, и особенно интересно было пообщаться с местными пиар-специалистами и послушать их о специфике работы. Также к нам присоединяется Аким Дегтярев, студент Казанского федерального университета. Аким принимает активное участие в подготовке и реализации Russian PR Week, самого крупного форума в Татарстане по рекламе для студентов. Но закалкой для него стал именно финал Олимпиады, который позволил повысить уровень своего профессионализма. И еще я прошу подняться на сцену Камилу Галимуллину, студентку Казанского федерального университета, которая получила золото в направлении языкознания и литературоведения. Олимпиады еще со школы стали для Камилы пространством интеллектуального комфорта, поэтому к финалу она подошла со спокойствием и энтузиазмом. Знания помогли раскрыть исследовательское чутье и креативность. Информацию о победе приняла с большой радостью, но сбывшейся мечтой стало уже само по себе участие в Олимпиаде. Спасибо большое. У нас стартовал клуб выпускников, которые уже успели поучаствовать в различных федеральных мероприятиях. Я сегодня уже упоминала Санкт-Петербургский международный экономический форум, Конгресс молодых ученых, которые не просто заходят экспертами на федеральные площадки, но и входят в молодежный совет при правительстве Российской Федерации. И вообще это люди, которые помогают сообществу быть настолько теплым, душевным, настоящим. И это люди, глядя на которых хочется просто участвовать в Олимпиаде не ради медалей, а просто ради того, чтобы быть вместе с ними и дышать одним воздухом. И поэтому мы приглашаем на сцену лидеров Всероссийской Олимпиады студентов «Я профессионал». Здорово, что их очень много. Я буду приглашать ребят, а вы, пожалуйста, не жалейте своих ладоней сегодня. Итак, на сцену приглашается Даниил Хасьянов, Динара Кудашева, Алена Чехонина, Полина Васильева, Виктория Шептий, Ксения Яновская, Элеонора Чистюхина, Денис Тарцев, Полина Рыжакова, Роман Кузнецов, Георгий Скуфинский, Наталья Зуевская, Мария Румянцева, Анна Никулина, Елизавета Знова, Василиса Гоголева, Екатерина Кандаурова, Полина Вороненкова,
Алексей Редникин, Полина Чучалина, Екатерина Бертина, Ларина Айрапетян, Кирилл Падалко, Вилен Саян, Роберт Егупов, Георгий Лобков, Мария Нижельская, Екатерина Потехина, Евгения Кучер, Алексей Морозов, Андрей Гацко, Наталья Зуевская, Людмила Манохина, Дмитрий Головкин, Анастасия Строкова, Алиса Сухенькая, Сергей Самошкин, Аглая Казумова, Роман Сафонов, Любовь Соловьева, Алексей Санин, Степан Корж, Арсений Лебедев, Андрей Большаков, Артемий Гаврилов, Александр Воронин, Семен Кулешов, Даниил Едреев, Вячеслав Кантауров, Сергей Чабунин, Лука Логинов, Даниил Ермаков, Федор Грозовский, Екатерина Мельникова, Серафим Загородний, Владимир Безруков, Даниил Николаев, Ника Халилова, Арсений Лебедев и Андрей Литовец. Какая прекрасная армия, но мне в основном слышатся аплодисменты тех, кто стоит на сцене. Я понимаю, что у зала заняты руки смартфонами. Друзья, это настоящие герои. Давайте их искупаем в аплодисментах. Обратите внимание, как моя прекрасная соведущая ловко владеет разными технологиями. Сегодня это уже упоминалось. Как она элегантно надевает медали на представителей нашего прекрасного сообщества «Я профессионал». Валерия Александровна, как вы говорите, медали отливают прямо вот из-под станка, из-под пресса. Вот сейчас должна получиться самая драйвовая фотография, как я понимаю. Ну, фотографы у нас профессиональные, я думаю, что они справятся. Здорово, что сцена с трудом просто вмещает героев сегодняшнего вечера. Хотя герои у нас сегодня и в зале сидят тоже. 2 медали еще показывают. Я думал, вы показываете победа, но это тоже. Так, несем, подсказывают мне. Ну вот, как не вспомнить известную программу. 2 медали в студию. Хотел сказать «Рояль в кустах». Он сегодня был в другой кулисе, но теперь все внимание, пожалуйста, на этот край сцены. Прошу. Уважаемая Валерия Александровна. 7 медалей в студию. Смотрите, какая у меня интересная работа. Валерия Александровна, сказали, что за рудой поехали. Сейчас ее переработают. Но, как и истинный руководитель, она пошла проверить сама и удостовериться. Это будут медали особой стали, я так понимаю, особой закалки. Хороший повод потянуть интригу. Берите пример со сцены. Вот, смотрите. Я так понимаю, что на этой сцене сегодня есть ребята, у которых уже комплект из 2, и, видимо, еще есть 2 и более. Вы не поверите, но дефицит медалей.
еще куют. Сейчас как только вот сделают, пожалуйста, не уходите, чтобы вот мы их вам вручили. Простите, пожалуйста, но не успевал этот чеканить станок. Уважаемая Валерия Александровна, вот уже в 9-й раз вместе собрались самые стремящиеся вперед и талантливые люди. От всего сообщества Олимпиады «Я профессионал» позвольте сказать вам самые искренние и теплые слова благодарности. Спасибо вам большое за то, что вы настоящий человек, помогаете определять для нас свои цели, задачи, сверять свой внутренний компас. Вы для нас не просто руководитель, а верный наставник, товарищ, друг и пример во многом. А главное, пример в любви к своей профессии, к своему делу, которым вы живете, к семье, близким, к искусству, ко всему прекрасному и вечному. Благодаря вам мы идем вперед, благодаря вашей поддержке мы определяем для себя самые смелые задачи и знаем, что они будут достигнуты. Вы создали не просто Олимпиаду как сезонный проект, а это уже настоящая семья, которая объединяет под своей гидой множество не только студентов, но и молодых специалистов, которые делают первые шаги, и опытных наставников, которые готовы всегда поделиться своей мудростью. Мы знаем, что вместе с вами мы достигнем успехов и будем двигаться дальше. Спасибо вам большое за ваше дело. Это очень все ценно для нас, и, по сути, оно бесценно. Спасибо вам большое. Ой. Ну, надо еще там церемонию вести, а я уже плачу. Я никогда не думала, что вот так вот медаль повесить на шею вся в мурашках. А представляете, сколько я медалей на шее повесила, сколько у меня сейчас мурашек? Вот всеми этими мурашками, вот просто говорю вам огромное-огромное спасибо. Потому что... Спасибо. Да, давайте аплодисментами проводим наших лидеров. Да. Визги, аплодисменты, крики. Это все приветствуется. Поздравляем вас, ребят. Итак, на сцене Николай Землянский. Встречайте, пожалуйста. Цвет нежный
нежности твоей. Все, как дым, растаяло, голос твой теряется вдали. Что тебя заставило забыть мелодию любви? Ты мое сомнение, тайна долгого пути. Сквозь дожди осенние слышу я горькое прости. Зарь прощальных зарева, голос твой теряется вдали. Что тебя заставило предать мелодию любви? Мое призвание, песня, ставшая судьбой. Боль забвенья раннего знал Орфей, преданный тобой. Смолкнувшие струны оживи. Сердцу вдохновенному верни мелодию любви. Ваши аплодисменты Николаю Землянских, обладатель первой премии первого международного вокального конкурса Александры Пахмутовой, Волгоград. Выпускник молодежной оперной программы Большого театра России. Спасибо огромное. Браво. А сейчас, дорогие друзья, я хочу пригласить на эту сцену Александру Соколову, лауреата конкурса молодых оперных певцов Елены Образцовой. Ведущая солистка Геликон оперы исполнит всем известную песню, тоже на музыку Александры Пахмутовой, слова Гребенникова и Добронравова «Нежность». Можно подпевать? За роялем Опустела без тебя
часов прожить. Так же падает в садах листва, и куда-то все спешат такси. Только пусто на земле одной без тебя, а ты летишь, и тебе дарят звезды свою нежность. Так же пусто было на земле, и когда летал Экзюпери, так же падала листва в садах, и придумать не могла земля, как прожить ей без него, пока он летал, летал, и все звезды ему отдавали свою нежность. Опустела без тебя земля. Если можешь, прилетай скорей. Ваши аплодисменты Александре Соколовой. Партию рояля исполняла Елизавета Дмитриева. Дорогие друзья, у нас еще один блок награждений остался. Партнер Олимпиады Медтех в 9-м сезоне не только провел экскурсии у себя в офисе, которые очень запомнились участникам, но и продолжает развивать ежегодную программу стажировок. И 2 сертификата с приглашением на стажировку уже ждут победителей. Итак, в направлении технологии медицины будущего на сцену приглашается Михаил Смирнов, студент Московского физико-технического института. В направлении медико-профилактическое дело медаль вручается Дарье Солдатовой, студентке Сеченовского университета. Дарья надеется, что баллы, полученные за победу, помогут ей с поступлением в ординатуру по специальности эпидемиология, а в дальнейшем с аспирантурой на кафедре эпидемиологии и доказательной медицины. И еще одно направление – стоматология. На сцену приглашается Аглая Казумова, студентка Сеченовского университета. Аглая активно выступает на конференциях с докладами на темы актуальных методов регенеративной стоматологии, биопротезирования и искусственного интеллекта. Пишет статьи в научные журналы и имеет патент на изобретение. Баллы победы помогут ей с поступлением в ординатуру. Поздравляем! И драйвовое фото, как мы сегодня привыкли. Но перед тем, как перейти к финалу, совсем суперфиналу и финальной точке сегодняшней церемонии, у меня есть за 9 лет уже ставший обязательный вопрос. Ребят, скажите честно, мы никого не забыли?
Все получили свои золотые медали. А то у нас всякое бывало. Но я считаю, что мы сегодня, да, справились. Ну и, друзья, на последней песне я предлагаю вам стать частью этого концерта и вместе, хором, всем залом спеть знаменитую «Надежду», с которой на Олимпиаду попадает каждый участник. Более того, каждый сидящий в зале является той самой нашей надеждой и надеждой нашей страны. Александра Пахмутова, слова Николая Добронравова «Надежда». Исполняет Александра Соколова, Николай Землянских, участники церемонии, золотые медалисты Олимпиады «Я профессионал», родители, партнеры, близкие нам люди. Светит незнакомая звезда, снова мы оторваны от дома, снова между нами города, взлетные огни аэродрома. Здесь у нас туманы и дожди, здесь у нас холодные рассветы, здесь на неизведанном пути ждут замысловатые сюжеты. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только в доме в ней пелось. ты поверь, что здесь издалека многое теряется из виду. Тают грозовые облака, кажутся нелепыми обиды. Надо только выучиться ждать, надо быть спокойным и упрямым, чтоб порой от жизни получать радости скупые телеграммы. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. И забыть по-прежнему нельзя все, что мы когда-то не допели. Милые усталые глаза, синие московские метели, снова между нами города. Жизнь нас разлучает, как и прежде, в небе незнакомая звезда светит, словно памятник надежде. Надежда, мой компас земной, а удача награда за смелость. А песни довольно одной, чтоб только о доме в ней пелось. Александра Соколова и Николай Землянских.
Я приглашаю на сцену для общей фотографии золотых медалистов 9-го сезона Всероссийской Олимпиады студентов «Я профессионал». После этой фотографии можно считать церемонию закрытой.